Так, первый вопрос. Татьяна Немерченко. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Расскажите, пожалуйста, об обряде убирания зла. Кому особенно полезно будет в нем участвовать? Что такое зло? Вот смотрите, как у человека устроена его жизнь. Когда человек, допустим, живет, и у него появляется ощущение, не может успокоиться, срывается на ребенка, не может все время на кого-то злиться. Там, женщина живет, все у нее хорошо, муж любит, дети хорошие, на ребенка срывается, на мужа срывается, не может понять, чего хочет в жизни. Или там живете, потом непреодолимо хочется вам то выпить, то загулять, то там кому-то, на кого-то злиться начинаете, беспокойство возникает, тревожные состояния возникают, переживания и так далее. Не везет тотально, дома что-то возгорается, все время режете себе то палец, то ударяетесь пальцем, попадаете в неприятности. Это все называется одним словом зло. Вот это зло, это тот обряд, который я буду проводить. Вот грубо в комплексе все вот эти проявления зла я постараюсь во время этого обряда убрать. Использовать я буду методы, которые связаны с преподношением, то есть будет установлен алтарь, преподношение и призывы духов, и после этого просьба их умилостливиться и так далее. Все, в общем-то, неоднократно я проводил уже, все работает хорошо. Сергей Гончар. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Почему, когда нахожу работу, не хотят оплачивать в конце месяца? Когда человек начинает работать с другим человеком, он должен знать, что в случае, если он с этим человеком роднится, становится к нему близким и добрым, становится или очень хорошие у него отношения с этим человеком, то есть такой вариант, что этот человек не захочет с ним рассчитываться, потому что друг может подождать, к другу можно относиться несерьезно и так далее. Второе. Когда вы работаете с другим человеком, будьте максимально серьезными. То есть, когда вы максимально серьезны, то не извиняйтесь. То есть, вот смотрите, вы совершили ошибку, не извиняйтесь. Вы как-то не так себя ведете, не извиняйтесь. То есть, делайте так, чтобы не были вы смешны в глазах другого человека. Также обычно рассчитываться хотят с тем человеком, у кого есть заслуженный авторитет. Именно поэтому ставьте преподношение или ставьте позиционирование своего авторитета как специалиста в этой области превыше всего. Я сделал, я смог, мы бы этого не смогли. Вот со мной видите, как получается, ну вот я же говорил. То есть старайтесь быть авторитетным в этой области, и тогда с вами будут 100% рассчитываться. Наталья Руд. Как правильно дать? Если есть комнаты, где вам плохо, положите на полочку деревянную бамбуковую флейту. Очень хорошо возле постели положить деревянную бамбуковую флейту, еще ее хорошо вот так вот красной ниточкой вокруг обвязать. Также в случае, если возле кровати положить и спать рядом с деревянной флейтой, то будете выглядеть хорошо. Если луч света падает на две флейты с красными лентами, сложенной буквой В, как я показываю, весь дом благословляется и все будут щебетать, то есть появится разговор, общие идеи, у всех будет хорошее самочувствие. Также хорошо иметь флейту рядом с сейфом, тогда в сейфе будет как музыка хорошая, появляться деньги, они будут идти как красивая мелодия и так далее. Людям будет нравиться с вами рассчитываться и так далее. Дальше. Инструмент, который был придуман не мной, является инструментом очищения от всякого зла, приворота, подкида, там, подклада, вольта и так далее, который может быть подложен вам, допустим, в бизнес, другому вашему сотруднику в бизнес, в ваш магазин и так далее. Как это можно убрать? Существует, я ее назвал, банка для вытягивания зла и очищения пространства. Для этого необходима пол-литровая банка. Насыпьте туда железных шариков, залейте это водой и поставьте туда свечку, чтобы она над банкой торчала, такую толстенькую, и зажгите. Когда свеча догорит, банку необходимо с догоревшей свечой закрыть и вынести. Но банку эту можно использовать второй, третий и так далее раз в других местах.
Все это за один раз устранит любой беспорядок, негатив в магазине, даже пыли будет меньше. Банку можно использовать в этом же месте или в другом месте, второй, третий и так далее раз. Аннулируется и весь негатив, который там собирается, он находится вот в этих железных шариках. Если выбросить свечу и после этого там поменять воду и вновь воду долить, а железные шарики там останутся и так далее, можно использовать бесконечно. Железные шарики, которые там лежат, их в дальнейшем необходимо там через год, 2, 10 лет, 50 лет, подшипники, да, их необходимо вынести куда-нибудь в лес, вырыть ямку и закопать, для того, чтобы никто не мог прикоснуться к тому, что там накоплено на этих шариках. Железные шарики будут являться в этом случае магнитом, который способен очищать пространство. Имеет ли какой-то эзотерический смысл закапывания денежных монет в горшок с цветами? Недавно в горшке, где некогда рос, но увял цветок, нашли 2 монеты по 2 евро. Не могу вспомнить, подарены ли были этот цветок или уже куплен мной. Хочется знать, это просто ура, клад нашли. Или стоит задуматься, зачем и кто это сделал. И что лучше сделать с этими деньгами. Я вам песню спою. Несите ваши денежки, иначе быть беде. Ни горы, ни равнины и ни лес. Не океан из моря и песков. То есть помните этот фильм знаменитый, который называется «Приключения Буратино»? А поле, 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 поле чудес, в стране дураков. Рекс, пекс, фекс. И почему я спел эту песню? Что делали кот Базилио с лисой Алисой? Они что сказали? Сделать Буратино. Они сказали закопать эти деньги. Скажите, вы когда-нибудь слышали такие слова, которые звучат так? Да, закопали в фундамент миллионы долларов. Или, ну а как дела? Дела глина. Так вот, я хочу вам сказать. Никогда в своей жизни не совершайте обряды по закапыванию денег в землю. Дело в том, что это очень негативно скажется на материальном благополучии вас. Почему они у вас оказались? Дело в том, что очень часто люди, они по наитию начинают заниматься эзотерикой. Ну, почему так происходит? Дело в том, что эзотерика — это такая наука о тайном, и кажется, что тот человек, который постигает эзотерические учения, он способен достигнуть всего, что хочется ему на протяжении своей жизни. То есть достигнуть реализации человеческой. Какой это человеческой реализации? Ну, конечно, это банальные такие моменты. Это хорошая семья, это, конечно же, возможности, это, конечно же, может, слава, почет, уважение, но материальное благополучие, свое имущество, здоровье, конечно, на первом месте. Ну и здесь сразу же хочется подметить. И человек, вот он тянется к эзотерике, потому что ему кажется, что это простой путь. Почему? Но дело в том, что если мы рассмотрим детей, которым там 9-10 месяцев, и посмотрим, к чему они тянутся, то обычно они тянутся к розетке. Правильно? То есть ребенок почему-то, сам этого не понимая, очень часто тянется к розетке. То есть всунуть пальчик, палочку и так далее. Я даже детям всегда говорил своим: только это вава, потому что страшно было. Ну вот много же игрушек есть и много вокруг всего, но почему-то ребенка всегда прельщает самое такое, наверное, предметы, которые имеют максимальную опасность для его дальнейшей жизни. И тут сразу же вопрос: ну почему же так устроено? Что же притягивает ребенка? Его притягивает опасность. Также и эзотерика, она притягивает людей, потому что она, и вы должны знать это, уважаемые ребята, эзотерика опасна для людей. Если человек, почему? Ну она плохая или нет? Ну вы сами скажите, электрический ток, он плохой или хороший? Но электрический ток, он в общем-то очень хороший, если уметь им пользоваться, если знать, как это все устроено, если есть знания определенные. А люди начинают делать так, они говорят: ну мы как малыши будем всовывать в розетки. Что я в этом случае подразумеваю или имею в виду? Они начинают
там, допустим, слушать каких-либо людей, которые советуют и дают советы, допустим, там, посей деньги в горшок, поливай его, они вырастут, сделай это на Луну. Я такие книжки тоже читал. Почему такое появляется? Ну, на самом деле, те люди, которые это советуют, они никак не связаны с эзотерикой, они являются инфобизнесменами. То есть они для себя придумывают ни на чем не базирующиеся идеи, которые в дальнейшем пытаются вот таким образом продавать страждущим и нуждающимся, для того, чтобы эти нуждающие и страждущие покупали у них с возможностью дальнейшего, а там хоть что хотят, они пусть то и делают. Так вот появились публикации в огромных количествах в интернете, и там кто на что гораст. Начни поливать денежное дерево, посади монетки в денежное дерево, дальше приклей монетки на денежное дерево, сделай дерево, на котором повесь монетки, это будет привлекать удачу. Дальше что там я еще видел? Рог изобилия, который сверху льется деньгами и всем остальным. Я хочу вам сказать, все эти эзотерические практики лживые, и они на самом деле очень вредят человеку, потому что рассмотрим по очереди. Когда труп закопали, то что с ним происходит? Если труп закопали, то он там в земле распадается и становится частью земли. А если что-либо хорошее или плохое положить в землю, то что произойдет? И хорошее, и плохое будет умерщвлено. Земля большая такая энергия, которая все умудряется успокоить и превратить в себя. Она всепоглощающая мать. Есть даже обряд такой, берется рисинка, и человеку крест-накрест вокруг бородавочки мамочка или бабушка вот так трет, после этого завязывает ниточку красную вокруг рисинки, подносит к земле, там где есть такая земля немного увлажненная, и говорит, закапывая в ямочку, пусть распадется рисинка и ниточка и бородавочка, и после этого ее сажает. А теперь вот смотрите, человек берет, допустим, монетку, что фактически обозначает магию денег или денежную энергию. И после этого ее в землю кладет. И эта энергия начинает влиять, совпадая с энергией Земли. Каким образом? Земля поглощает, Земля истощает, Земля разрушает. Таким образом, если гипотетически человек берет свои деньги, проводит какой-либо обряд, о чем-то просит, и после чего сажает в куст или сажает куда-то в землю, то скорее всего у него не только не будет денег, у него категорически надолго, а может быть даже навсегда этих денег не будет. Конец ему вообще с деньгами. Под какое хотите дерево ложите. Второе. Минус. Можно ложить настоящую серебряную монету в землю при застройке дома. То есть можно закопать в землю серебряные монеты. Почему? Закопанные в центре вашего помещения серебряные монеты, они отпугивают злые сущности. То есть в случае, если есть там дух этого места, если есть дух этого помещения, если есть вот такие духи, они, в общем-то, не доказать, не опровергнуть их существование невозможно, но я в своей практике встречал такие помещения, в которых есть прям настоящий полтергейст, то есть часто падают чашки, там дети становятся одержимыми сексуальными там желаниями, муж дома становится совершенно неадекватный, но выходя на работу становится нормальным. Это все говорит о том, что есть вот такой блуждающий дух. Обычно эти духи живут либо в чулане где-либо, там в подземелье каком-либо, либо они в туалете где-то находятся. Для того, чтобы этого не было, надо там положить серебряную монетку. Кстати, если муж очень сильно нервный и очень сексуально встревоженный, можно так сказать, то положите серебряные монетки в туалете, и этого человека его отпустит. Ну и вернемся все-таки к теме. Поэтому в случае, если что-либо вы начинаете вкладывать в землю, что-либо, то то, что вы вложили, это распадется. Ну и если положить серебряные монеты в землю, то этот дом будет освящен, духов не будет. Также можно положить крест серебряный, большой серебряный крест, но его необходимо положить правильно, чтобы голова креста была на юг,
а ноги на север. Таким образом будет все добавляться, но крест надо выбирать такой, чтобы он был с ровными, не удлиненными, а с ровными краями такими. Золотые монеты по кругу еще необходимо положить, как бы в каждую сторону этого креста. А монеты золотые. А золотые монеты дают благословение. Земля может это благословение. Земля, она фактически является женским началом. Золото при этом является надеждами и желанием человека. Именно поэтому золото, вложенное, допустим, в землю, освещает эту землю, а серебро очищает. Таким образом, золотые и серебряные монеты можно, а все остальные, особенно евро и все остальное, не стоит. Ну, сполна ответил. А по поводу обрядов, там сверху поливать или представлять рог изобилия, об этом я говорил на первой ступени. Вода, она же смывает все. Но именно поэтому, если вода смывает, то тогда вода смоет. Если представлять деньги, которые вокруг вас текут, то это вода, они утекут в никуда. А вы знаете, что очень часто через туалет, который находится у вас в бизнесе, в офисе или еще где-то, особенно в доме, попадают некие сущности энергетические, которые называются Лилит. И также сущности энергетические, которые называются духи. Вот такие духи, это духи, которые живут в закрытых помещениях зловонных, зловоний и так далее. И вот такие духи, они могут очень влиять на мальчиков, на мужа, они могут влиять на мальчика, у мальчика может появиться желание какое-нибудь сексуальное, что ему не нужно, у мужа какой-нибудь там задачи, которые ему не нужны, знаете, там рассматривать других женщин и так далее. Вам же это не нужно, что нужно сделать? Аннулировать это несложно, положите в туалете тарелочку и положите на тарелочку несколько серебряных или золотых монеток, ну можно серебряных, обычные серебряные монетки. Хочу сказать, серебряные это монетки, сделанные из серебра. Также это монетки обязательно должны быть отчеканенные. Именно поэтому не подходят, допустим, медали серебряные, не подходят серебряные украшения, серебряная цепочка. Нет, только серебряные монетки. Купите серебряные монетки в интернете, одну-две, положите, поставьте горшочек в туалете рядом с унитазом где-то и положите туда серебряную монетку. Дальше, через туалет ответил. Дальше, а вы знаете, если вы хотите быстро для другого человека или в офисе где-либо почистить помещение и почистить именно место туалета, читайте в этом помещении мантру Хрим. Ее необходимо прочитать 108 раз. 108 раз на 3 недели очищает туалет, ставит таким образом защиту. Также символ санскритский Хрим можно нарисовать и положить где-то с унитазом рядом. Также можно на пластике там нарисовать или какой-нибудь нарисовать символ Хрим и его прицепить где-то для того, чтобы он висел. Можно на двери нарисовать символ Хрим, тогда духи будут заперты, они проникнуть в помещение к вам через дверь, на которой нарисован символ Хрим, не смогут. Кстати, после нанесения символа Хрим и после размещения серебряных монет в туалете перестает плохо пахнуть. А для многих людей это существенная проблема, особенно тех, кто живет в старых домах, хрущевках и так далее. Ничего сделать с этим не могут. Дальше. Не цепляйте картины с бурными потоками воды в квартире и избегайте в своем бизнесе фонтанов. А если уже нужен вам фонтан какой-либо, то обязательно сделайте его так, чтобы он был в медном основании. Потому что вода обычно смывает успех. Этого делать не нужно. Дальше. Хороший вопрос. Особенно важно, что четверг. Привычек нет, а заболеваний несколько. Заболеваний в четверг отпустить нельзя, к сожалению. Такого обряда провести с отпусканием заболеваний в четверг, ну, такого не бывает. А вот привычку можно в четверг отпустить. Анни Гилашвили. Хочу открыть косметическую лавку, какой обряд или код почитать, посоветуйте, пожалуйста. Я уже говорил и хочу еще раз сказать, когда человек открывает что-либо и собирается
проводить какой-либо бизнес, он должен произнести многократно слово «нравится». То есть вот вы собираетесь открыть косметический отдел. Вы подходите и начинаете говорить: нравится полочка, нравится это, нравится как обита, нравится как лежит коробочка, нравится как там тумбочка, нравится еще что-то. Вот и ходите вокруг вашей косметической лавки и произносите: нравится это, нравится это. Если вам нужно дорогу протоптать, допустим, к этому месту, возле которого или в котором вы будете торговать, то вы должны делать так. Допустим, возле входа в ваш торговый центр или в этот магазин идет поток людей или идут люди. Вы становитесь в этом месте и говорите: нравится плитка вот здесь, нравится там чашечка здесь, нравится как отсюда вид вот туда, нравится вот здесь. И медленно идете к своему месту, там где вы торгуете. Когда подошли к месту, накручивайте, то есть начинаете ходить против часовой стрелки, потому что против часовой стрелки мы притягиваем, по часовой стрелке мы отталкиваем. Таким образом, кружитесь против часовой стрелки или ходите по кругу против часовой стрелки вокруг своей витрины и произносите слова: нравится бутылочка, нравится как стоит, нравится, что в середине, нравится. То есть фактически вы ставите вот такие программы того, чтобы человек пришел и ему это понравилось. Второй вариант: мне не нравится. То есть есть же люди, которые могут покупать из-за того, что им не нравится. То есть вторая программа точно так же работает. Человек заходит в торговый центр и нужно произносить: мне не нравится это, мне не нравится это, мне не нравится это. Точно так же идете к своему прилавку, и после чего подходите к нему, смотрите на эти баночки и произносите. Пока шли, произносите: мне не нравится, и витрина не нравится, и продавец не нравится, как лежит не нравится. После этого: мне жалко денег покупать это, мне жалко денег покупать это, мне жалко денег покупать это, мне жалко денег покупать это. Оканчивается все словом: все равно куплю. Таким образом вы одновременно или одномоментно ставите программу на тех людей, которые хотят купить и заплатить, получив от этого радость. И второе, ставите программу для тех людей, которые хотят прийти и получить страдания от того, что они купили. Ну, ответил, да? Продать недвижимость. Многие люди спрашивают: Андрей Андреевич, как мне продать свою недвижимость? Вы бы могли помочь продать свою недвижимость и так далее. Итак, ответ звучит так: продать недвижимость. Для этого вам необходимо найти любых 5 морских ракушек. Какие угодно, где угодно покупайте, с любого моря подойдут. Главное, чтобы они были не пластмассовые. Итак, найдите 5 морских ракушек, сделайте в них дырочки и оденьте на черную нить. Сделайте это в воскресенье в виде колье. После чего выйдите в воскресенье же на дерево, которое называется акация, и каждый день приходите к этому дереву, где висит вот эта ракушка, ну или это ожерелье с ракушек, и выливайте 50 граммов масла в корень, и сделайте это от воскресенья до воскресенья. От воскресенья до воскресенья сделайте, на протяжении следующей недели 100% продадите все, что захотите. Делал ли я так? Да. Получилось? Да. Купил ракушки в Одессе, прям в коробочке такой, сделал дырочки. И после этого сколько там ракушек должно быть? Целую гирляндочку. Не надо большие, можно маленькие. Хотелось бы, знаете, что вот такое мне сказать. Я уже говорил об этом. Хотелось бы сегодня, наверное, какую-то тему при этом рассказывать. При этом в вебинаре рассказывать. Ну и, наверное, одной из тем могла бы быть тема, вот, допустим, муж и жена живут совместно. И они, конечно же, друг друга любят. Проходит какое-то время, и после этого она начинает обижаться, он начинает как-то так сторониться ее. И появляется такое вот ощущение, которое я обычно называю отчуждением. То есть не близки, не близки. И тут вопрос такой: кто или какая сила или что мешает вот этим отчуждениям между мужчиной и женщиной, которые происходят? Можно ли в данном случае им как-то помочь? Да,
Почему это отчуждение происходит? По моему мнению, я считаю, что это наработанный внутренний эгоизм. То есть человеку необходимо, человек просто эгоистичен. То есть я, для меня, мне там и так далее. То есть вот эти вот слова, они заставляют человека думать, что его можно любить за что-то, что к нему плохо относятся, что он не может все время дарить любовь и так далее. И вот этот эгоизм, его можно полностью уничтожить, если тот человек, который обижается, или тот человек, который испытывает гнев, этот человек начинает быть ближе к тому человеку, с которым он живет. Не стесняйтесь быть ближе. Не стесняйтесь гладить тех людей, которые вас обижают. Не стесняйтесь, рука-то у вас не отвалится, слушайте. Становитесь ближе. Дело в том, что и мужчина, и женщина, они могут быть ближе, и все, что их сдерживает, это только их эгоистические вот эти состояния. На самом деле, с кем бы и как бы вы ни жили, найти в себе силы быть более теплым, быть более милосердным, быть более хорошим найти можно. Поэтому вот мой совет такой для всех людей, кто с кем-то живет: друзья мои, будьте более милосердными и будьте более близкими к тем людям, которые называются для вас близкие. Всех денег не заработаете, а вот погладить, за ножку подержать, там, за ручку подержать, поговорить перед сном о чем-нибудь без слов, а я, а ты. При чем тут а я, а ты? Есть сейчас этот человек, он рядом с вами, он же с вами, но раз он с вами, то он и вы заслуживаете этого. Поэтому побольше тепла. Если ребенок плохо учится, то ему, согласно Васту Шастре, поможет хрустальная черепашка, которую можно купить и разместить у него на столе, в его кабинете, если он есть. Дальше. Тайна стеклянной пирамиды. Я не поклонник, сразу же хочу вам сказать, я не поклонник стеклянных пирамидосов. Но, тем не менее, это не моя информация, это информация Васту Шастры. И я хочу вам сегодня сказать: пирамидка исполнит желание. Напишите свое желание и положите под пирамидку. Итак, какое желание? Если желание на любовь, напишите на белой бумаге и положите в спальню. Если вы хотите обрести богатство, то желание напишите на чистом листе бумаги, вернее, если это желание на любовь, да, если на любовь, то на белой бумаге, а если на богатство, то на желтой, символизирует золото, разместить в любом чистом месте. А если врагам, то врагам свое пожелание можно написать, чтоб ты обкакался, или там, чтоб ты какался каждый день с утра до ночи. И на красной бумаге, и необходимо разместить на полу. А любое другое желание, которое может возникнуть, какое-нибудь, необходимо разместить на любой бумаге, но разместить это за пределами своей квартиры. Вот. Арна Асатурова. О, такая красивая у вас фамилия. Асатура Шамка моя. Асатура Шамка Камая. Гавинда Намо. Карма моя. Видите, мантра есть такая. Асато, Асатурова. Итак, Андрей Андреевич, вижу постоянно одинаковые цифры на часах. 21, 21, 11, 11, 10, 10, 17, 17. И вот случается ссора с кем-нибудь после этого. Уже пробовала, когда вижу, улыбаться и говорить: а мне вы нравитесь, не помогает. Подскажите, как избавиться от этого, и может что-то мне нужно сделать, а я не понимаю, что именно. Спасибо. Понять здесь несложно. Необходимо цифры между собой сложить. Если вы сложите между собой цифры, то они вам смогут понять, что же необходимо делать и на что обратить внимание. Итак, если у вас при складывании цифр получается цифра 1, и эти цифры попадаются, то вам необходимо обратить внимание на свое здоровье. Меньше есть, больше спать. Если цифра 2, то это говорит о том, что вам не нужно занимать деньги. А также это говорит о том, что нужно обратить внимание на то, что не отдавайте деньги никому, не платите в это время никому.
А если цифра 3? Пришло время обратить внимание на то, что вам нужно срочно сделать какое-то действие, но при этом это действие делать с большими усилиями. Если у вас 4, то 4 говорит о том, что вы, скорее всего, будете конфликтовать с кем-то, с кем живете под одной крышей. А если 5 получается? А если 5, берегите деньги. А если 6, берегите свою семью. А если 7? А если 7, то берегите от несчастных каких-то перемен, которые могут произойти с вашими близкими, мужем и детьми. А если 8? А если 8, это говорит о том, что необходимо для семьи больше внимания и больше тепла, потому что переругаетесь из-за этого. А если 9? А если 9, нужно дать им больше любви и быть более самоотреченными по отношению к ним, больше рядом с ними находиться. А если 10? А 10 это 1. А если 0? Не бывает такого. Ну что, хотелось бы, знаете, что... В одном из углов разместите сушеный красный перец. Тогда все будут работать и исчезнет лень в семье. Возьмите сушеный красный перец в стручках, пробейте его, сделайте из него вот такой вот, как это называется, бусы и повесьте куда-нибудь в угол. В случае, если повесите, все, кто в семье будет находиться, дети захотят учиться, взрослые захотят работать. Но существует еще и обряд такой. Если взять и сделать черную куклу без глаз и носа, и на шее ее одеть вот этот красный перец, и положить это в спальне в угол, любой абсолютно, тогда на вашего мужа и на вас никто и никогда не сможет сделать никакой абсолютно приворот. Это было интересно? Думаю, да. Как осветить пространство для хорошего строительства своего дома? Итак, обряд из Васу-шастра. Выройте ямку в субботу и налейте туда горчичного масла. После этого 4 субботы подряд приходите и лейте в эту ямку полстакана молока и бросайте цветы календулы. С просьбой складывайте руки и говорите: я прошу благословить строительство дома, пусть дом будет хороший, пусть устранятся любые помехи, устранятся там и то-то, то-то. Вот у вас есть земля, допустим, вы вырыли маленькую ямку, подошли туда, налили горчичное масло. После этого сделали это в субботу, утром. После этого каждую субботу приходите и 4 субботы подряд наливаете туда полстакана молока обычного, пастеризованного, можно из-под коровы, там любое все равно, и бросайте туда сушеную календулу и говорите: пусть дом построится без проблем, пусть на это хватит денег, пусть все идет хорошо и так далее. Гарантирую, что будет идти все как по маслу. Почему? Вот 100% знаю, почему. Уже так делал. Дальше. Людмила Шестакова. Как эзотерически можно сделать, чтобы ребенок перестал ночью вписываться? Для того, чтобы не было у ребенка энуреза, возьмите горчичные семена. Возьмите горчичные семена в виде семян. И каждый вечер, перед тем, как ребенок будет ложиться спать, высыпаете ему чайную ложку горчичных семян, они очень мелкие. И после этого, чтобы он запивал их водой. Делайте это на протяжении 1-2 месяцев, это совершенно безопасно для ребенка, но это уберет у него энурез. Вообще о магических свойствах горчичного масла. Я рекомендую очень использовать людям, у которых есть парез, допустим, послеинсультный парез или тетрапарез. То есть там не работает или нефункционально работает какая-то часть тела. Очень помогает горчичное масло. Намазывайте горчичным маслом конечности, которые не работают, делайте массажи, помогает действительно, вот проверено. Ирина: здравствуйте, Андрей Андреевич, благодаря вашим советам нашел новую работу. Спасибо. Какие дни благоприятные? Очень часто люди спрашивают. Ну вот давайте я вам скажу. Дни благоприятные в любом году звучат так.
Для открытия любого бизнеса благоприятные дни. Двойка, тройка, пятерка, семерка, десятка, 11, 12, 13. И дни такие: понедельник, среда, четверг, пятница. Итак, вы хотите открыть бизнес в понедельник. Смотрите, а у вас понедельник 4, понедельник, допустим, 6, понедельник 8. Нельзя открывать. Но зато у вас может быть среда 3. И откроете в среду 3. Вот как этим пользоваться. Итак, для открытия бизнеса 2, 3, 5, 7, 10, 11, 12, 13 и соответствуют дни: понедельник, среда, четверг, пятница. Если у вас же очень крупный бизнес, какой-то гениальный, большой, вы собираетесь открыть, я не знаю, там отель, огромный ресторан, продуктовый супермаркет, то для вас хорошо дни 2, 3, 5, 7, 11, 4 и 13. А дни среда, четверг и пятница. Но если у вас есть судебное дело, то вам необходимо делать подавание на суд, или там идти на суд, или там какие-нибудь иски писать в дни 3, 5, 8, 10, 13 и 15. И больше всего к этому подходят дни воскресенье, среда и пятница. Там женщина одна написала мне в Вайбере: Андрей Андреевич, я никак не могу справиться со своим мужем. Мой муж очень гулящий, и я с ним разговариваю, он мне говорит: ты понимаешь, мне одной тебя мало, я не могу, мне нужно все время кого-то искать, я куда-то там хожу. То есть вот такое страшное что-то происходит. И она говорит: ну, если честно сказать, то и у меня такие ощущения есть, потому что я тоже все время хотел об этом чего-то и так далее. То есть вот семья живет вот в таком омороке или мороке, морочит их что-то. Если что-то, что может помочь, знаете, это очень полезно, то, что я сейчас скажу. Почему? Наблюдая вот сейчас за молодыми людьми, взрослыми, собственно, мужчинами, я очень часто, вот я приведу пример, допустим, Фейсбука. Вчера мужчина, который нравится мне, он хорошо пишет, книгу недавно написал, он там группу ведет, у него и огнетерапия, не знаю, гена. Он там пробует огнем и мечом убирать, ну без меча ладно, огнем убирать у человека какие-то, совершать обряды, убирать у человека проблемы в жизни и так далее. Так вот, он написал вчера статью, в этой статье он буквально написал сначала в начале о духовности и сексуальности, что не нужно отрываться и так далее, и так далее. А вы знаете, что, конечно, его понимаю, он без жены долго живет, у него видно, ему видно, хочется, гормоны там требуют и так далее. А очень часто мужчина блокирует возможность того, чтобы рядом с ним появилась женщина, именно только из-за того, что у него очень сильное желание секса. Это нормально, это естественно, потому что так природа устроила. Она хочет, чтобы люди продолжали род. Мужчина желает, женщина там еще что-то хочет и так далее. Ну и чем мощнее у женщины, мощнее у мужчины вот это желание выплеснуть это наружу, то есть проявить себя сексуально, показать сексуальность и так далее, тем меньше шансов у этого мужчины быть каким-либо привлекателем в глазах этой женщины. Я очень часто вижу мужчин и женщин, которые специально одевают там, мужчин, которые специально красят волосы, которые там выбривают бровь себе, которые там стараются быть гламурными, ну, несчастные люди на самом деле. И позиционируют они себя таким образом. Я понимаю, почему им хочется интимных отношений, но это наоборот отталкивает. Женщин это отталкивает. Так вот, мой совет такой. В случае, если мужчина, а много мужчин, которые живут там до 40 лет, до 45 или там с 20 до 45-50, вот для многих мужчин это пункт. А вы знаете, что природа так устроена, если мужчина 20 часов думает об этом, а сейчас как бы невозможно об этом не думать, то есть постоянно какая-то информация, она есть в Ютубе, в Гугле, еще где-то, вот эти порно-видео, сайты, постоянно там на
сайтах, где можно смотреть фильмы, какие-то такие триггерные картинки, где там постоянно там фотографии женщин и так далее, намеки, бесконечные чаты, сайты, знакомства и прочее, прочее. И у мужчины происходит вот такой сбой. Ему бы нужно было бы думать о деньгах, о том, как квартиру купить. Ему нужно было бы думать, возможно, даже о духовности, потому что возраст уже, в общем-то, взрослый. А ничего не может с собой сделать, потому что там маякнуло, там кто-то написал, там о чем-то подумал. И все, понимаете, в баню сходил. И после этого человек становится... Там первый год, в общем, не обращаю внимания, второй год, там обращаю внимание, третий год сильно обращаю внимание, четвертый жить уже без этого не могу, пятый все виноваты и так далее. То есть у человека вот формируются вот эти страдания, они имеют даже определенные названия в том числе в психиатрии, и в том числе в медицине и так далее. Видно таких мужчин, они агрессивные, они вспыльчивые, обычно не хватает интимной жизни. Можно ли им как-то помочь? И, конечно, знаете, тут нужно думать о том, как заработать. Ничего не могут делать, им нужно думать о том, как не заработать, а кого бы найти. При этом идей таких, что они хотят женщину, чтобы с ней постоянно жить, не возникает. То есть секс на первом месте. И такие женщины тоже есть. Что я могу посоветовать? Есть очень хороший обряд, это в старинных книгах написано, это в книгах таких написано, как, допустим, Упанишады, это написано в эпосе. То есть очень много есть рекомендаций, которые помогают человеку не сбиваться с пути. Что это такое? Это, извините, это оборачивание вокруг своей талии корсета. То есть человек должен взять корсет, такой плотный, и на протяжении вечера, когда он дома находится, или на протяжении дня, когда дома находится, очень сильно затянуть этот корсет. Как это устроено? Там находится вторая чакра. Если вторая чакра живет как попало, то есть она выпячивается, энергия идет там как попало, то весь организм начинает подчиняться действию вот этой второй чакры. В случае, если мужчину или женщину затянуть в корсет очень сильно, то, как ни странно, у них исчезает желание. То есть они начинают его контролировать. Особенно рекомендую пузатым мужчинам, там, женщинам с красивой, большой, вперед выдающейся талией. Так что теперь вы знаете, если дети у вас такие, их затяните. Во-первых, сделайте так, чтобы никто не видел. Второе, это действительно поможет. Сразу же, нет такого, что я буду в корсете дальше смотреть порнографию. Нет, отпускает мозги, человек лучше начинает жить. Дальше. Как осветить, допустим, завод, отель, чтобы он процветал. Обряд, который я вам сегодня подарю, он действительно очень эффективный, хоть и смешной. Итак, нужно прямо там, где у вас строится завод, магазин и так далее, выбрать какой-нибудь угол или фундамент и так далее. И там выкопать ямку, насыпать туда 100 граммов черного сухого кунжута. И полстакана любого масла, можно оливкового, можно просто пачку масла купить сливочного. Перед вот этой ямкой поставить, в церковной лавке продается такая масляная лампадка, поставить масляную лампадку. И зажечь ее. И зажигать ее необходимо в субботу. И зажигать необходимо 40 дней подряд, то есть 7 суббот подряд. После того, когда закончилось 7 суббот подряд, на последнюю субботу необходимо масляную лампочку эту опустить в ямку и засыпать навсегда грязью или даже забетонировать, пусть она там сгниет. Но это не все. Во вторник или в субботу купите еще одну масляную такую лампадку и поставьте ее, специально для этого купите фикус и поставьте ее рядом с фикусом, чтобы он периодически, такая лампадка рядом с фикусом горела. В сам же фикус можете лить чайной ложечкой по чуть-чуть молока с медом или молока с сахаром или молока со специями.
Таким образом, вы будете, фикус является священным растением, таким образом вы будете провоцировать или проецировать, правильно говорить, развитие своего бизнеса. Также можно сделать это для кого-то. Вот вам от меня вот такой эзотерический принцип. Также хочу вам посоветовать. Если у вас нет совести, если у вашего мужа нет совести, если у вашего ребенка нет совести, то поставьте у изголовья этого человека или в комнате, где вы спите, фикус. Фикус будет заставлять этого человека испытывать совесть. Человек, у которого рядом с ним стоит фикус, может бросить пить и так далее. Настраивайте фикус на состояние одухотворения и благодати. Поливайте его немножечко молоком, иногда с медом. Возжигайте возле него ароматические палочки, а также можете его украсить какими-нибудь гирляндочками, звездочками и положить там где-нибудь в корзиночку цветочки календулы или астры, ну или каких-нибудь таких, где есть большое многоцветие. Анна Гербий. Здравствуйте, Андрей Андреевич. Скажите, пожалуйста, наверное же существует магия на засолку капусты и других овощей? Да, существует магия. Смотрите, магия, она такая смешная. Когда будет полнолуние, необходимо взять гвоздь железный и его вбить так, чтобы луна светила, и необходимо гвоздь железный вбить в землю. После того, когда луна сойдет, начнет убывать, гвоздь необходимо достать и его положить в подвал. Вот если будет в подвале, из него можно, кстати, выковать кольцо какое-нибудь или сделать из него подковку, там червячок, я не знаю, что хотите. Если вот такой гвоздь положить себе в подвал, то никогда не будет портиться ни капуста, ни соленья, ни все остальное. Это проверенный такой метод, он действительно работает, мне очень нравится. Почему-то вспомнил за коня. Есть такой обряд, который в субботу делают. Берут подкову черного коня и в субботу берут эту подкову, и из этой подковы у коваля, как его, коваль правильно говорит, да, есть такое слово коваль? У кузнеца, вот. У кузнеца дают ему эту подкову, и кузнец должен выковать кольцо. Это кольцо необходимо одеть на мизинец любой руки. Если носить на мизинце любой руки, на протяжении нескольких недель исчезают все камни в почках. Проверено ли это? Да, я знаю это 100%. Народный способ по устранению камней в почек, я их знаю тысячи. Один из самых эффективных — это использование двух растений. Одно называется, ну простых каких-нибудь, одно называется рыльца, а другое название еще баронец или трибулус. Необходимо высушить одно и другое, между собой смешать в равной пропорции. 1 столовая ложка вот этой смеси на стакан кипятка, пьется этот кипяток 1 стакан в день. Какого бы размера у вас не были камни, принимаете на протяжении 2 месяцев, идете к врачу, камней не будет. Проверено вот на 100%. Можно ли приобрести трибулус и можно ли приобрести траву рыльца? И одно и другое можете приобрести, связавшись с операторами моего сайта. Я вам продам. Очень плохо. Дальше. Как делать пуджу с луной? Очень часто, сейчас же полнолуние, и очень много людей: скажи луне, и луна сразу же тебе что-то даст. Хочу вам сказать, что это не так. Человек не имеет права обращаться к светилу Луны. Почему? Если вы читали, допустим, Гурджиева, а все же такие умные, Гурджиева читали, это же понятно, я же понимаю, что все читали, то у него сказано о том, что духи все живут на Луне. Не знаю, как это может быть он прав, может нет, проверить ни я, ни кто-то другой, доказать обратно или не обратно не сможет. Ну, нам придется доверять. И вот что я хочу сказать. Человек, который обращается к Луне, он скорее всего обращается к духу. И вот этот дух, который может исполнить желание, делает его для человека просто так. А просто так в эзотерике не бывает. То есть дух может захотеть что-то взамен. Что же хотят духи взамен? Они хотят жизнь.
У меня была ситуация, одна женщина ходила под луной, начитавшись книги знаменитой очень женщины, которая очень популярная по сей день. Зачем она это пишет, неизвестно. Звали эту женщину Алена, она находилась в городе Харькове. И эта Алена, она ходила под луной, как раз было море, мы вместе отдыхали, я не с ней, отдыхал со своей семьей. И она ходила каждый вечер и произносила: пусть луна, дай мне мужа, луна, дай мне мужа, луна, дай мне мужа, луна, о великая луна, дай мне мужа. И после этого муж у нее появился, его звали неважно как. После чего Алена стала директором магазина, переписала все на мужа. Муж начал гулять с соседкой молодой, начал спать с ее дочерью. У дочери появился, она стала беременная. Когда узнали, она была на высоком сроке беременности. При этом этот муж ее оставил, эту женщину, отобрал у нее бизнес, оставил ее с ребенком своим, который там, очень малолетняя была, и с долгами. После этого эта женщина повесилась. А когда это было, ей говорил, мы сидели вот так на улице, я говорю: Алена, а что ты делаешь? Каждый день ходишь, выскакиваешь под этой луной. Она говорит: вот книжку прочитала. И там в книжке сказано: попроси у луны, луна все тебе даст. Я тогда сказал: не надо, потому что то, что даст луна, это даст духа. Он взамен заберет самое дорогое. Оно тебе надо? Она говорит: ой, Андрей Андреевич, это не первый случай. Итак, а можно ли что-то делать с луной? Таки да. И что же можно делать? Если вы хотите что-либо попросить для себя, мужа, или еще что-либо, денег, или совести, или красоты, то вы должны сделать вот что. Вы должны в ночь, когда полнолуние, поставить чашку такую, в которой должна быть сварена и выложена каша очень вкусная, рисовая на молоке. Обязательно украсьте фисташками, так чтобы прямо вот очень хотелось ее съесть. И после этого поставьте ее так, чтобы на нее луна светила. На следующий день не просите у луны ничего, не говорите ничего, не нужно там: луна, дай мне и так далее. На следующий день занесите эту кашку там, или возьмите эту кашку и в определенное время утром с 7 часов до 8 часов 20 минут со словами: скоро, пусть скоро у меня появится то-то, то-то, съешьте эту кашку, обязательно наслаждаясь. И тогда это у вас под воздействием силы, которая будет создавать облучение вот этой луны, это свершится. Айден. Добрый день, Андрей Андреевич. Добрый день, Натали. Скажите, пожалуйста, как убрать обвисшую кожу рук? Спасибо за ответ. Обвисшую кожу рук убрать никак нельзя. Нет таких вариантов. Я на самом деле сколько лет практиковал медицину и, в общем-то, практикую эзотерику и так далее, еще не встретил ни одного такого случая, чтобы можно было бы каким-то образом убрать обвисшую кожу рук. Сделать это нельзя. Почему? Потому что происходит ригидность мышечной мускулатуры, она приводит к тому, что появляется обвисшая кожа, человек худеет, и все, и дальше никуда. То есть это нужно отрезать. Без ножа никак. Инна Волошина. Добрый вечер, уважаемый Андрей Андреевич. Спасибо вам за эти учения. Скажите, пожалуйста, когда соблюдаешь 9-й день, можно пить препарат ЭТФ? Можно. И можно этот день посвящать чему-либо, или он уже посвящен? Этот день, он посвящен обычно вашей молодости. То есть, если человек на 9-й день своей жизни постится, то этот 9-й день его жизни посвящен посту во имя молодости. Если человек на протяжении жизни будет поститься каждый 9-й день своей жизни, то есть на 9-й день ничего не есть и будет это делать 1 год, на протяжении 1 года он помолодеет на 10-15-20 лет. Это 100%. При этом изменения происходят, и лицо подтягивается, и глаза становятся светлее, и волосы меняют цвет, и ногти лучше растут и так далее. Но пост должен быть такой: тотально одна водичка. Дальше. Все в доме болеют.
Что делает маг согласно Васту-шастре? Он покупает 8 килограммов черной фасоли, идет утром к реке и произносит: я выкупаю свой дом, или свою квартиру у зла, или своего мужа у алкоголизма, или своего сына у наркомании. И высыпает это в речку, где вода проточная. Делает это один раз в год. За год происходят изменения, тоже все работает, проверено точно. Дальше. Нельзя покупать квартиру или бизнес, который продан с аукциона. Почему? Потому что в фэншуе, который я знаю, говорится о том, что в случае, если человек с аукциона покупает себе квартиру или бизнес, то ему переносится карма покупателя, карма того человека, он как бы выкупает или переписывает на себя карму того человека, у которого не получалось. Именно поэтому не совершайте такие ошибки. Не покупайте бизнес, который продан с аукциона, не покупайте квартиры, которые с аукциона продаются, не делайте этого. Также не помогайте людям деньгами, у которых сильнейший финансовый крах, потому что это все дает возможность переписать на вас карму этого человека. Это Ольга Сергеева. Андрей Андреевич, добрый вечер. Сахалин, с вами в моем лице. Так люблю Сахалин. Скажите, пожалуйста, как полечить ячмень? Веко отекло, а на другом глазу мошки вижу. Как будто что-то мешает. Потрешь глаза, а как будто нормально. Берете 3 пальца, вот так к веку плюете и плюете назад. Потом моете руки с мылом. Потом правой рукой то же самое. И тоже моете. В течение дня завариваете обычный чай черный и его прикладываете. Все это очень-очень поможет. Андрей Андреевич, помогите, пожалуйста, пилонефрит замучил, чем полечить? Самый простой метод лечения пилонефрита — это заваривание очень крепкого черного чая. Проверено, пейте чефир. Если вы болеете пилонефритом, чефир за 3-4 дня убирает любой пилонефрит. Вот доказано, 100% проверено. В случае, если человек пьет чефир, пилонефрит исчезает. Хотите быть знаменитыми, и вам хочется знаменитости, популярности, вот Коле Горе колдуну хочу посоветовать. Коля, если вы хотите стать знаменитым, а я так предполагаю, ваша зависть — это доказательство этому, потому что все видео у вас по 100 просмотров, а это видео, которое говорите, какой Дуйко какашка, и все комментарии пишете от своего собственного аккаунта, потому что это можно проверить. Знаете, это все кажется мне очень смешным, но вы же хотите быть знаменитым, несмотря на убогость того, что вы там преподаете. Ну и хотелось бы вам дать совет такой. Возьмите свою фотографию и приклейте ее на южной стороне своей квартиры. Разместите это фото в красной рамке. Тогда к вам на канал будут добавляться люди и захотят у вас обучаться. Наконец-то, хоть чему-то там, хиромантии, которую вы считаете, которую, вернее, преподаете, а я ее считаю тоже хорошей наукой. Если вы хотите процветания компании, то на южную сторону и стену в офисе можете свою фотографию, название компании, но только ее необходимо оформить в светло-зеленую или розовую рамочку. На южной стороне эту надпись прицепите. Дальше. Говорил: здравствуйте, при чтении мантр и кодов четки после этого можно носить на себе. Увеличивается эффективность в этом случае или нет? Когда человек читает на четки коды или мантры, то после того, когда он начитал, он должен эти четки положить куда-то и не носить на себе. Если человек начинает носить на себе, вот что происходит. Вот, допустим, железное кольцо. Мизинец в Васту связан с планетой Раху. Влияние планеты Раху зависит от того, насколько этот мизинец длинный. Ну и вообще влияние происходит через мизинец. Это может привести человека к тому, что у человека происходят неприятности.
То есть у него происходит там ухудшение здоровья, появляется у него заболевание артрита, артрозы, начинают отеки происходить, невезение в жизни. И вот рекомендация, допустим, для того, чтобы этого не было, необходимо одеть железное кольцо на палец. И тут вопрос, а что же делает железное кольцо? Оно-то при чем? Дело в том, что когда человек одевает железное кольцо, то энергетически вот эта часть пальца исчезает. И на нее, то есть он становится как бы без вот этого мизинчика. И энергетически на вот палец этот воздействовать уже невозможно. Таким образом, я как бы себе отрезал этот палец, одев на него вот такое колечко. Теперь на меня ни уран, ни кету воздействовать не будет, ни мару. И вот так происходит вот такое магическое воздействие. Кольцо при этом должно быть железное. Также происходит, когда человек, допустим, одевает на себя четки. В случае, если он надевает четки вот так на шею, то такие четки, которые он надевает на шею, фактически отрезают ему голову. И мантры влияют на вот эту часть тела, а на эту уже влиять не будут. Поэтому носить не нужно. Точно так же ни в коем случае нельзя наматывать вот так четки и носить на своей руке. Почему? Это считается моветоном, плохим вкусом. И дело в том, что четкие — это элемент священный. Ну вот представьте себе человека, который, допустим, который ходит в церковь. Этот человек в церкви молится какой-нибудь иконе, допустим, иконе Божьей Матери, там, или иконе там, неупалимая там, Купина, не знаю, есть такая или нет, семистрельной Божьей Матери. Вот. И он молится рядом, там, семистрельная Божья Матерь, спаси, сохрани, спаси мою семью, спаси, сохрани. Пусть никто не гуляет, пусть там Купидон не стреляет, пусть в жизни везет и никто никого не убивает. И после этого ставит свечечку и так далее. И после того вопрос такой: Андрей Андреевич, а можно мне икону эту носить на себе? Сделать ее в виде ранца или одеть ее себе на шею и носить? И тут такой вопрос: зачем? Зачем? Ну, чтобы она влияла. Ну, зачем? Ведь она влияет в тот момент, когда пришел человек в церковь, который находился рядом с такой иконой. Как же она будет влиять, если ее на себе носить? То же самое, ну, конечно, не то же самое, конечно, утрирую это все, но где-то то же самое, где-то приблизительно похожее происходит, когда мы носим вот эти предметы ритуальные. Не стоит этого делать. Отработали с этими. А есть другой тип людей, как я. Мне нравится, и я ищу все объяснения себе того, что может нравиться еще что-то. Как я изменял семью, там, не нравится там что-то. Я говорил, мне нравится зато вот это, мне нравится зато вот это. Не такая квартира, зато в ней тепло, зато не одиноко, зато я могу здесь переночевать. А мне нравится, что я могу переночевать, а мне нравится, что у меня есть крыша, а мне нравится, ага-ха-ха. Понимаете, вот таким образом мы можем себя изменить. И тут самое главное правило, вы его должны знать. Уважаемые друзья, если вы меня смотрите, запомните этот гениальный авторский совет. Этот гениальный авторский совет звучит так. Бог анализирует жизнь человека ежесекундно, только основываясь и базируясь на том, нравится человеку жить или не нравится. И вот возьмем одного человека, который живет, допустим, в королевстве. И этот человек встает и начинает говорить: мне не нравится пыль, мне не нравятся люди, мне не нравится то чавкает. А я такая-то, а вы не такие, мне это не нравится. Мне не нравится президент, мне не нравятся люди, мне не нравится, что они говорят, мне не нравится, как поют, ветки не нравятся и так далее. Вот этот человек, несмотря ни на что, находясь в очень хороших условиях, будучи вот таким букой, этот человек пропадет. Почему? Он заболеет. И второй человек: мне нравится это, мне нравится это, мне нравится это. А может ли нравиться что-то плохое? Да, может нравиться.
Может нравиться что-то плохое, что людям всем остальным приносит зло какое-нибудь. Именно это и объясняет, что многие подлецы, которым просто нравится быть подлецами, негодяями, эти люди доживают до преклонного возраста и умирают, в общем-то, счастливыми и богатыми. Но дело в том, что это особенность такая. Где же справедливость? Справедливость перерождения, справедливость, когда человек попадет и предстанет перед Божьим судом, вот кто в это верит и так далее. То есть справедливость, поверьте, есть. Справедливость, поверьте, есть. Она просто может быть не показана на примере жизни одного человека. Но я говорю, что мы можем уже, прямо сегодня, уже использовать данный механизм. Человек, который болеет, которому плохо, у которого все очень плохо. Этот человек должен сосредоточиться и находить для себя возможности, находить для себя тенденции, которые помогут ему справиться с тем, что ему нравится. Нравится, я себе нравлюсь, кому не нравится, того нет вкуса. Меньше говорить я и тыкать всем, как это должно быть. Не быть тем человеком, который прямо за идею свою или за свою прямо, основное желание твое какое? Мое основное желание доказать всем, что жизнь плохая, она мне не нравится, и я желаю, чтобы это всем не нравилось. И я это докажу. И после этого вот такой человек, мужчина или женщина, начинает всем доказывать вокруг, что жизнь это полная ерунда, и что вокруг всем должно не нравиться, что всем вокруг должно быть плохо, и он это сейчас всем докажет. Зачем? Проснулся ребенок, он покушал. Ему все равно, в какие его штанишки одели. Ему все равно даже, что он покушал, если честно. Поверьте мне, ему так нравится, если мама с папой друг за дружкой там и обнялись, и поцеловались, и это все на глазах. Потом папа посадил на шею и отнес в садик. И потом ему нравилось, он игрался там с детьми, потом пришел домой, ему нравится там, что родители. И вторая история. Утром встал в лакшери, каких-то одеждах, няньки и так далее. Вышел, тут мама с отцом орут друг на друга, мат через мат и так далее. На него никто не обращает внимания, кричат, знаете. После этого посадили его в какую-то машину, чужой дядя отвез его в садик. После этого он целый день расстроенный, потому что перед глазами у этого ребенка мама с папой, которые непонятно почему на него не обращают внимания, орут друг на друга, как бешеные с вытаращенными глазами. Где у кого лучше жизнь? Скажите, как эта карма сложится для человека? Посмотрите, это же очевидно, почему обычный человек, живущий обычной жизнью, не может этого всего увидеть. Ведь это ж так логично и это ж так понятно. Это ж так логично и так понятно. Одних людей, которым не нравится и которые доказывают всем, что нельзя жить, чтобы нравилось. Я вообще сейчас новости смотрю, которые похожи на какие-то сплетни ужасов. Смотрю фильмы, которые похожи на какие-то сплетни ужасов. Смотрю вот на это все. И иногда у меня возникает такое ощущение, что люди, которым очень не нравится эта жизнь, которым очень не нравятся те люди, которые вокруг них находятся, они пытаются всему миру доказать, что ни у кого нет шанса жить так, чтобы нравилось в жизни. Нельзя тебе нравиться, весь мир ерунда. Нельзя нравиться. Как же тебе нравится, когда всем не нравится? И газ дорогой, и украинцы тупые, там, и русские там, войну ведут, и политики там негодяи и так далее. И там везде несправедливость, везде это. Но так об этом и так все знают. Зачем об этом говорить? То есть зачем они это говорят нам? Как сказал в свое время Успенский. У каждого слова есть свое значение. Зачем? Это знаете, как ребенку, допустим, сказать, ты живешь не с своей мамой и с папой, они тебя усыновили. Скажите, зачем эти слова сказаны ребенку? Так, чтобы мама и папа не знал. Чтобы что было у ребенка? Чтобы ему что? Жизнь не нравилась. Чтобы он считал, что жизнь это плохо, и у него начинает появляться то, что ему не нравится. А тете что от этого? Потому что ей уже жизнь не нравится. Таким образом, мир людей, которым все не нравится, и которые готовы сделать все, чтобы вокруг всем не нравилось, они ставят для себя знамена тех людей, которые готовы с пеной у рта, со слюнями в волосах идти доказывать всему миру, какой мир плохой, какой он гадкий и как должно всем не нравиться. Прямо доказать.
Прямо доказать, забрать шанс, забрать возможности, забрать у людей прямо последнюю надежду увидеть хоть что-то прекрасное. Дали тебе жизнь, живи. Сначала будет нравиться малое, потом будут нравиться среднее, потом будут давать большее, а потом будет совсем все прекрасно. А люди живут, мне нравится, но только если будет как я хочу. Мне нравится, ну может мне понравится, если. Ну а как же жизнь, как же карма? Пусть нравится хоть то, что сейчас есть. Что может нравиться? Человек, обычно люди говорят, на тебе кислое яблочко. Человек говорит, нет, мне бы могло кислое яблочко понравиться, но я хочу себе пир на весь мир. И я хочу столы большие. Ему говорят, ну как же тебе дать пир на весь мир, если тебе даешь яблочко, тебе не нравится, потом персик тебе не нравится, потом колбаску не нравится, потом конфетку не нравится, потом тарелочку с супчиком не нравится, потом первое, второе, третье не нравится, и пир на весь мир тебе не понравится. Зачем это тебе? Ведь весь мир, пир на весь мир его сложнее делать, чем вот так делать по чуть-чуть. Конечно, давай по чуть-чуть, пусть нравится. Сначала тебе яблочко понравилось, потом персик понравился, потом супчик понравился, потом понравился первое, второе, третье, а потом нравится будет пир на весь мир. Вот и вся, в общем-то, тенденция. Почему? Бог есть свет, и Бог есть радость. Попадая в рай, человек будет иметь чувства самые радостные. А радостные чувства, это когда нравятся, никто не может это опровергнуть. Но если путь к Богу или знание того, что нужно прийти к Богу, оно основывается на том, что мы придем там, где нам будет нравиться. Ну так может уже пора начать прямо сегодня, с этого дня уже, с малого. Пусть нравится малое, нравится чашка воды, нравится там что-то. Люди говорят, Андрей Андреевич, там у вас пиджаки разные или еще что-то. Но не стоит забывать, мне нравились порванные кеды, в которых я ходил. И мне нравились туфли, когда я туда подкладывал что-то. Зато они у меня были. И мне нравилась там еда, которую я ел. А потом нравилась там женщина, с которой я жил. И вот эта эволюция человека, которому нравилось. Почему люди... Вячеслав Гунько. Я смог избавиться от родового проклятия, которое было на мне с рождения только в 32 года. Из-за чего такая сложная карма у меня? В моем роду все положительные люди. Надо на все вопросы отвечать. Когда человек говорит... Нет, я не хотел бы сказать вам, что не было у вас никакой кармы, все это чепуха, ерунда и так далее. Возможно, она есть. Возможно, она действительно вас мучила. Возможно, а возможно и нет. Вы понимаете, гипотетически можно предположить, что, допустим, то, что происходит с человеком, это совпадение. Это звезды, это и карма, и еще что-то, еще что-то. То есть можно сказать, что может быть все что угодно. Поэтому я бы вот так, наверное, не сводил бы все к одному. Я все же думаю, что все связано с человеческим переживательным аппаратом. Если у человека появляется больше позитивных эмоций, то жизнь выравнивается и становится лучше. Онкологически больные люди — это люди бесконечно злые внутри себя. Ни на что, просто так. Сами при этом могут быть очень хорошими, внешне добрыми, а в середине то раздражение, то там ненависть, то и это прямо кипит в них. Но оно внешне может даже не проявляться. Качества характера могут очень влиять. Поэтому, когда вы начали исправлять этот аппарат, видимо даже, с помощью тех людей, которые говорили вам о карме, но при этом они занимались вашим самоисцелением, с помощью вашей психологической, психоэмоциональной корректировки. То есть они говорили, что там не нужно так реагировать, нужно быть более теплым, нужно быть более терпеливым, там, можно... и вы сами делали выводы, и таким образом и карму эту перешагнули. Придумали культуру. Мне очень нравятся сейчас слова, знаете, украинская, русская культура.
Как это можно делить, допустим, живопись Сурикова или Репина на украинскую живопись, там, которую нарисовал Шевченко, там, полотна, вернее, Шевченко. Что это такое? Как это вообще возможно? Делить одну живопись от другой. Это живопись для чего? Вообще, почему красота, почему культура? Потому что мажорные мелодии, потому что, вот помните, там Моцарт, веселая, мажорная музыка, праздник, всем все нравится и так далее. А потом куда это скатилось? Минорная, там и сизый полетел по лагерям, давайте пострадаем вместе со мной и так далее. То есть страдальческая музыка, мучащая, мне не нравится, я стремлюсь, пусть эта жизнь скорее закончится, все вокруг очень плохо, мне... Так а что ж будет хорошо, если даже малое не нравится, если уже все не нравится? Такой весь в большинстве своем мир люди отодвинулись от культуры, им не нравится музыка, им не нравится живопись, им не нравится жизнь, им не нравится, как они живут, и они думают, мне будет хорошо, если у меня будет это. Не будет. Почему? Я знаю тысячи случаев таких. Прям тысячи случаев, когда как был букой маленьким, без денег, потом вырос и остался букой, только с деньгами бука. И все вокруг должны страдать. То есть вот у человека есть деньги, есть возможности, есть жена красивая, все есть. Нет. Вот тут он утром встает и не так поднесли, не так подышали. Ты меня не любишь, ты на меня не смотришь, ты не такая. Волосы не такие, глаза не такие, все. Меня никто не любит, вы меня только используете. Потом, так, это не так, машина не такая, люди не такие. Ага, подонки, подлецы, сволочи. Всем докажу, вы подонки, вы сволочи, негодяи, сволочи, подонки, негодяи. Так, я сейчас в интернет зайду, сейчас всем напишу. Ага, сволочь, подонок, негодяй. Все пусть знают, сволочи, подонки, негодяи. То есть тебе плохо, у тебя гипертония, сахарный диабет развивается. Ты вообще какашка с самого детства. У тебя вообще ничего в жизни не нравится. Бог тебе помог, Он дал тебе возможность там кармически заработать. А теперь тебе ничего не нравится. И все вокруг должны жить так. Знаете, когда человек, сидя за столом прекрасным, рядом с близкими, которые любят этого человека, искренне любят, начинает говорить, вы не такие, вы какашки, вы меня только используете и так далее. Имел бы совесть, включи хоть что-то. Человек говорит им открытыми фразами, он говорит, мне плохо. Я ни от чего не радуюсь. Я не знаю, как радоваться. И вам плохо теперь, не радуйтесь вместе со мной. С кого же это начнется? Но его же должен кто-то обучать. Кто? Ну, те, кто и рядом с ним находится. Ведь женщина это пример, там, дети это пример. Вот вы женщина, вы слабая, научите мужчину радости. Это же несложно сделать. Научите радости. Будьте примером радости. Почему? Женщине же легче быть радостной. Ногти там, ай, ногти какие красивые, радуетесь. Одежда какая-то красивая, радуетесь. Там улыбка, радуетесь. Приготовили что-то там, похлопотали, радуетесь. С детками стишок рассказали, там мужчина может радоваться. Понимаете, это же в наших руках. А мужчины, им, конечно, тяжелее. Почему? Надо деньги зарабатывать, но в этом тоже можно радоваться. Бизнес не получается. Я пришла, ага, собака не хочет ничего покупать. Да что им тут этим надо вообще? Почему у меня людей нету, и товар не такой, и вообще и ногти у меня не такие, и сынок мой, блин, у него 100% все плохо, и мама моя не звонит, так, чем же мне заплатить? Так, и машину поремонтировать, еще эти покрышки, ёханый баба, еще грязь сегодня. И я голодная, снова обожралась, да что ж такое, так, последние новости посмотрю, последние новости, вот дурачки какие, ага, вот дурачки, блин, какие сумасшедшие. Если Бог видит такую женщину, и Он анализирует ее, то там все время, как Морзе, знаете, не нравится, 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 не нравится. Не, ну если, как говорят в Одессе, если тебе не нравится, если тебе нравится то, что не нравится, то тогда надо давать тебе побольше того, что не нравится. То есть, если человеку не нравится что-то, то ему нужно дать побольше не нравится. И человек говорит, надо же, раньше было плохо, а сейчас еще хуже. Не переживайте. С такими темпами, если вам дальше будет не нравиться, то того, что вам не нравится, будет больше.
И когда будет, допустим, вам не нравится еще сильнее, вы будете сеять то, что вам не нравится, чтобы и остальным не нравилось, то вы будете еще и ВИЧ-инфекцией для окружающих людей, которым будет тоже все в жизни не нравиться. Здравствуйте, подскажите, как с помощью эзотерики убрать склероз сосудов нижних конечностей? Постараюсь сейчас ответить. Сосуды. Сейчас я читаю из книги, которая называется «Магические способы лечения человека». То, что попадется, вам все прочитаю. Для того, чтобы убрать коксартроз, необходимо вокруг бедер намотать металлическую проволоку из железа, несколько оборотов по часовой стрелке на правой ноге, против часовой стрелки на левой ноге, закрепить скотчем, носить несколько недель подряд. Дальше. Меланома, ежедневно обмываться мочой коровы красного цвета. Аденома предстательной железы, положить таз сырые куриные яйца в скорлупе, после этого босыми ногами давить яйца и держать ноги, перебирая ими. После этого делать это каждый день в течение месяца ежедневно. Дальше, боли при менструации. Одеть на большой палец ноги железное кольцо, либо обмотать палец много раз черной ниткой. Боль исчезнет. Ага, артериосклероз, дошли все-таки. Это артериосклероз, когда у вас непроходимость конечностей. Артериосклероз можно убрать, если широкой лентой зеленого цвета обвязать человеку грудь, не ноги, и не перетягивая, обмотать несколько раз. С ней он должен спать и ходить несколько месяцев. Вот мы и дошли к артериосклерозу. Что сделать, чтобы не было артериосклероза? Обмотайте грудину зеленой тряпочкой. Сделайте это, чтобы можно было свободно ходить, и живите с этим несколько месяцев. Наверное, вы слышали о таком феномене, как состояние Зои. Да. В 1956 году в Самаре, тогда Куйбышеве, мама рассказывала, что мой дед служил тогда в конной милиции и стоял в оцепенении дома, где стояла Зоя, не допуская туда людей. Что это было? Правда это или искусственная фальсификация? Это искусственная фальсификация. Как могла девушка танцевать с Николаем Чудотворцем, окаменеть? Вся система верований и уверований очень часто связана с колоссальными элементами фальсификации. Таким образом, власть имущие, даже религиозно власть имущие, стараются таким образом удержать в своем внимании большую паству для того, чтобы в дальнейшем на этом зарабатывать. Сори, что я это говорю. Конечно же, сразу же кто-то скажет, но они же не могут без денег жить. Ну да, они не могут без денег жить, но они же могут не так сильно кутить и быть более скромными. Согласитесь, можно быть более скромными. Ведь в стране, где бабушки получают где бабушки тратят $2,5 в день на еду, строить такие воззваяния стоимостью в миллионы долларов, мне кажется, это очень неэтично и не экологично по отношению к людям. Может, я что-то неправильно понимаю? Но все-таки по поводу Зои, которая окаменела, не могу сказать. Ничего понятия не имею, не знаю. Окаменел, возможно. Но я думаю, что в случае, если человек окаменел, то это потеря жизни, и это не идет от добра. Бог создает людей для того, чтобы они прожили, и пожили радостно до старости, вкушая плоды созданной Его для них жизни в красоте и радости. А в случае, если человек жил, был здоров, радостен и после этого окаменел, то, наверное, все-таки это не очень конструктивные силы сделали. Забрать жизнь. Обычно говорят, что забирают жизнь, прекращая жизнь человека. Это нехорошо. Вернемся все-таки, итак, о чем я там рассказывал. Итак, лингам. Иногда мы видим вот такое изображение. Это изображение лингама. Для чего такое изображение есть? Если человеку ничего не хочется в жизни делать. Таня, принесите еще палочки, которые делает моя компания.
Если человеку ничего не хочется делать, если человек лежит все время и ничего не происходит вокруг него, я рекомендую использовать вот что. Использовать лингам. Лингам – это потенциал. Итак, допустим, у меня есть сын, и он не хочет работать. Что я должен делать? Я должен ставить вот такой лингам на тарелочку. И после этого брать вот так молочко, которое у меня находится в чашечке, представлять своего сына и вот так сверху поливать сверху на этот лингам молочко, для того, чтобы оно здесь вытекало. После этого сливать из блюдца это молочко, после чего ставить вновь, представлять моего сына и поливать. При этом произносить ничего не нужно. Если так делать и произносить моего сына, или вашего сына, или вашего мужа, или даже представлять себя, то появляется большое количество и желания работать. То есть появляется желание начать там, создавать семью, появится желание хоть что-то в жизни делать. Ну, в общем-то, уже конец. Появится очень много возможностей у этого ребенка, появятся возможности работать, у него появится здравый смысл какой-то. Для того, чтобы сегодня я хочу вам подарить еще какой-нибудь код. Для того, чтобы у человека появилось желание и возможности, вы можете делать так. Представляете себя, льете молоком на такой лингам и произносите много раз слова «Извалата тю», «Извалата тю», «Извалата тю». И думайте о себе. Если так выполнять, то обязательно у вас появится стабильный доход, а также в жизни будет появляться много денег, хорошая работа и так далее. По поводу каштанов. Если 3 каштана носить у себя в кармане, то даже если не хотите менять работу или искать работу, работу найдете. Это все я говорил на одном из семинаров. Это семинар у нас назывался, какой-то семинар, он выложен бесплатно в YouTube. Я вообще могу сказать, что есть смертные грехи неудачи, я их вот так назову. Эти грехи, они обязательно проваливают человека в тот социум, который всегда вынужден попрошайничать, быть потребителем, не иметь никогда счастья в жизни, вечно обижаться. Какие это такие вот какие это качества или какие это черты, которые приводят человека к тому, что он опускается на такой уровень? Первое – это ложь. Второе – это злость. Третье – это хитрость. Четвертое – это жадность. Нужно еще набрать. Пятое – это некомпетентность, нежелание читать. Шестое – это, скорее всего, невозможность контролировать чувства свои. Потому что на чувства влияют, а чувства обманчивы. И седьмое – это нежелание преодолевать страхи или страх. Вот получилось вот таких 7 основных качеств. Если человек преодолевает 7 качеств, не стоит критиковать, это, наверное, 8 качество, не стоит обсасывать кого-нибудь, не стоит обзывать, ругаться. Это все плавно человека делает богатым человеком. Я не видел ни одного короля, который бы матерился, ругался. А видел ли я королей в своей жизни? Я не видел королей, но я видел таких людей, которые зарабатывают больше королей. Они... Несмотря на то, что некоторые из них очень-очень знаменитые бандиты, они все равно живут очень интеллигентной жизнью, у них очень ровная судьба, они мягкие, для них важна доброта, честность, душевность. Вы представляете, вот такие люди. Это требования определенного социума, с этим сделать ничего нельзя. Страхи. Я вообще считаю, что если вы хотите заниматься предпринимательством, то единственное, что вам мешает быть эффективным, это страх. Вообще страх – это то, что мешает человеку быть счастливым человеком. Найдите свой страх, преодолейте его. Это важный совет. Человек, который преодолевает страхи, на 100% делает свою жизнь замечательной и хорошей. Не бойтесь закрывать, не бойтесь открывать, не бойтесь создавать, не бойтесь потерять, ничего не бойтесь. Просто прислушивайтесь больше к уму, чем к чувствам. Сердце нас обманывает. Не бойтесь, что кто-то увидит того, что вы боитесь. В этом есть секрет. Если вы боитесь и не показываете этого, то в итоге никто не видит того, что вы боитесь. Поэтому бойтесь, когда вам хочется, только никому не рассказывайте про это. Не показывать тому, что боишься, это основа смелости. Вообще, быть смелым человеком – это то, чему нужно обучать детей. Я считаю, что детей бьют в школе не потому, что они
не потому, что они сильные или слабые. Их бьют, потому что у них очень много страхов. Ребенка не нужно обучать агрессивности, ребенка нужно обучать смелости. Таким образом, если ребенок смелый, тогда его никто не будет трогать. Почему? Дети очень тонко чувствуют тех, кто боится. Таким образом, ребенка нужно учить смелости, а не учить хитрости там, и всему остальному. Мантры можно читать даже про себя в своем уме, но есть минус. В случае, если мантры читать у себя в голове, то люди, окружающие вас, перестанут к вам хорошо относиться и будут считать, что вы грубый человек. Я не буду объяснять, почему это связано с переизбытком ментальной энергии. Также шепотом с закрытыми глазами вообще перестанут по отношению к вам идти деньги, если вы будете читать денежные мантры. Почему? Когда читает человек с закрытыми глазами, он отдает или отдает свои наработки. Тем самым, читая с закрытыми глазами молитвы, мантры или аяты или что-либо еще, вы совершаете ошибку. Вы не живете для себя. И тут стоит вопрос, для кого же вы это делаете? Ну и в общем-то я бы рекомендовал это делать более шепотом. Человек, чем старше становится, тем сложнее ему читать речитативом мантры. Именно поэтому можно читать мантры и шепотом. В этом нет ничего такого особенного. Мантры не нужно читать распевая, хотя есть очень много людей, которые говорят о том, что мантры необходимо использовать, читая только так, читая только так. Это все от того, что они не знают, как еще можно читать. А вот если бы они знали, они бы знали, как работает эффективность от мантр. Поэтому я могу сказать, влияете на внешний мир, читайте вслух. Влияете на свой внутренний, читайте шепотом. Влияете на окружающих, читайте очень. А теперь вот давайте рассмотрим вот такой вопрос. Смотрите, от чего человек может, как мы вообще живем? То есть можно сказать, что мы живем следующим образом. Мы просыпаемся, и здесь у нас начинается выбор. Мы можем себе говорить мысленно или вслух слова «мне нравится» и «мне не нравится». То есть «мне нравится» приводит к тому, что чувства накапливаются позитивные, «мне не нравится», что чувства появляются негативные. И вот как происходит. Вот смотрите, люди стремятся к Богу. И человек, который живет и говорит, мне нравится, я там встала, мне нравятся вот те люди, которые рядом со мной, мне нравится там еще что-то. Если человек говорит, а мне не нравится, человек, что не идет к Богу, вот можно у меня спросить. Нет, конечно, он помогает себе сделать жизнь так, чтобы она ему нравилась. Чем он помогает себе? Принимает алкоголь. Когда человек принимает алкоголь, то ему начинает жизнь нравиться. То есть фактически можно сказать, что человек хочет принять алкоголь и хочет принимать наркотики. Для чего? Чтобы ему начала жизнь нравиться. То есть он приходит к тому, что его начинает эта жизнь удовлетворять. У него появляется желание. А вот почему алкоголики пьют? Тут такой вопрос. Сразу же я хочу сказать такой совет или сразу же такой ответ. Вот смотрите, как все устроено. Допустим, я живу и целый день произношу себе, мне нравится там теплая одежда, мне нравится вот эта женщина, мне нравятся мои дети, мне нравится мой дом, мне нравится там еще что-то. После этого мне нравится, как я поел, мне нравится, что я поел, мне нравится, куда я еду, мне нравятся листья, мне нравится солнышко, мне нравится и так далее. То есть фактически я подчеркиваю всего лишь проявляющихся и незаметно мимо меня уплывающих или улетучивающих вместе с прошедшей моей жизнью чувства, которые я до этого не испытывал или упускал, как бы не подмечая их. Но зато, когда человеку начинает что-то не нравиться, то это выглядит так. Смотрите, как это омрачает человека. Не нравится, нам кажется, что больше, чем нравится. Мы зацикливаемся на не нравится. Не нравится это, не нравится это, не нравится женщина, не нравится еда, не нравится порядок. Не нравится, как называют, не нравится, во что я одеваюсь, не нравится, как я выгляжу. Не нравится, не нравится, не нравится.
И как же можно сделать так, чтобы начало нравиться? Но от чего человеку может нравиться или нет? Вы знаете, что может нравиться просто наша жизнь, если человек начинает это подчеркивать у себя и говорить. От малого может нравиться, ведь человеческая жизнь — это рост от малому к большему. Именно поэтому, когда человек, допустим, добровольно выбирает информацию, которую он выбирает в интернете, которая его может обучать, то он может эту информацию выбирать по принципу ему нравится или не нравится. То есть скажите себе, вот допустим вы смотрите бомжей там каких-то, или смотрите там хейтеров, или смотрите каких-то людей, которые ругаются и так далее. И вы ждете, что дальше возможно что-то начнет происходить дальше, более-менее хорошее. А вам не нравится, вам нужно себе признаться и сказать, мне не нравится, и переключить это. Найдите для себя возможности переключать то, что вам не нравится. Переключать там поющих или говорящих гадости, переключать алкоголиков, переключать идиотов, переключать политиков, которые орут, обвиняют друг друга и не хотят смотреть за пенсионерами. И не хотят делать ничего ни для кого не хотят. Вот старайтесь вот таким образом собирать эту информацию. Старайтесь делать так, чтобы эта информация, которая попадает в вашу жизнь, начала нравиться. Как человеку бросить пить? Человек, который решил бросить пить, он должен знать, что если он найдет на протяжении дня тысячи элементов, которые ему нравятся, а в тот момент, когда он будет пить алкоголь, он будет говорить себе, что же мне в этом не нравится, и будет произносить себе, мне не нравится, что я сейчас не ощущаю ту радость, которая возникала, когда мне нравилось быть трезвым человеком. Мне не нравится, что меня тошнит после алкоголя, мне не нравятся отходняки, мне не нравится еще что-то. То есть человек думает, что ему это нравится. Если обычно почему очень пьющий становится? Потому что человеку жизнь не нравится, потому что он себе подчеркивает все время, что ему что-то не нравится. Как это обычно выглядит? Допустим, там жена и муж. И вот она встала, и она ему не нравится. То есть она ему надоела, родила детей, она полная. Ему не нравится, как он живет, ему не нравится. Но он так бы встал, покурил и пошел, а так он встает, и она начинает говорить ему, и это не так, и это, и ты пьяная, тебе перегар. А ему не нравится, что у него там нет носков чистых, может не нравится, что он вечно грязный ходит, не нравится, что нет порядка в семье и так далее. То есть ему не нравится все время, она подчеркивает это все, что ей не нравится. Человек после этого срывается, когда накапливается количество того, что не нравится, а человек вынужден стремиться к жизни, которая может нравиться, к Богу. У Бога всем все будет нравиться, в раю каждый будет счастливым, там будут только хорошие чувства. И человеку ничего не остается, как выпить алкоголь, чтобы хоть какое-то время понаслаждаться тем чувством, которое называется «я живу в состоянии, когда мне нравится». Ну так а что можно сделать для человека, который, допустим, с вами рядом живет и который употребляет алкоголь? Чего же он хочет на самом деле? Да он хочет, первое, любви, и второе, чтобы кто-то сказал ему в чем-то, что ему может понравиться. Вот человек приходит, и вы говорите, смотри, как у нас дети выросли, нравится тебе? Человек говорит, нравится. Видишь, они хорошие, любят папу. Нравится тебе, что любят? Нравится. А вот хороший же у нас стол, смотри, давай лучше мы дома будем сидеть. Давай сделаем так, чтобы и чашки были. Красивая я у тебя? Красивая. Нравлюсь тебе? Да. А как нравится? Вот с этой стороны или с этой? Нравятся тебе вот мои новые волосики? Нравится. А ты мне нравишься. Я тебя все равно люблю. Понимаете? И человека это изменяет. И другой вариант. Мужчина ложится и начинает думать, или женщина начинает думать, можно так, ложится и начинает думать, да он мне не нравится, и он бухариком в постели мне не нравится, и зачем я его там, так а зачем вот это нужно тянуть? Можно это все изменить, каким образом? Ложитесь и говорите, мне нравится, что он теплый, мне нравится, что мы вместе, мне нравится, что он заботится, мне нравится, что он деньги зарабатывает, мне нравится, что у меня есть мужчина, мне нравится, что... Вы представляете, можно... Человек говорит, а мне ничего не нравится. Да ладно, ты живешь, да, это главное. Ты живешь, тебе нравятся твои ноги, да, а могло бы их не быть. Сегодня я общался с женщиной, которой... Завтра или послезавтра отрежут на фоне нейропатии нижней конечности стопу.
на фоне сахарного диабета второго типа. И вот она говорит, правильно вы говорили, Андрей Андреевич, несколько лет назад, что я должна исключить глюкозу, алкоголь и углеводы из своего рациона. Но я этого не сделала, никак не могла справиться с собой. Ну вот ты не могла справиться, кушала сладкое, а теперь тебе придется прощаться с ногой. Но нравилась тебе нога? Да, но ты же не замечала эту ногу. А можно же было говорить, что мне нравится нога, мне нравится вторая нога, мне нравится, что я живу, мне нравится, кому не нравится, у того нет вкуса. То есть вот таким образом. Елена, что в нас принимает решение, мозг или сознание? Или они разделимы? Сознание и мозг между собой связаны, но они могут быть отдельными друг от друга, и мозг, и сознание. Кто принимает решение? Очень часто чувства влияют, и гормоны влияют на принятие решения. Так вот, правильное решение — это когда нет чувств и когда нет гормонов. Поэтому после постели, любит он меня или нет, не можете не отвечать. Или после того, когда он говорит, я тебя обожаю, займи мне денег, я могу вам гарантировать, что вы займете. Если мужчина переспал с женщиной, после этого гладил ее целую ночь, а утром сказал, ты моя любовь, и после этого она говорит, ой, у меня есть небольшие сбережения, $7000, он ей говорит, ой, ты такая хорошая, слушай, у меня тут такая идея есть, займи мне быстренько на 1 месяц $3000. И вот она ему занимает деньги, а он через месяц ей не отдает. И с ней не встречается. Она говорит, ну, Коля, когда ж ты мне отдашь? Пусть меня все Коля извинят. Или там, Костя, когда ж ты мне отдашь деньги? А он не берет трубку. Это печально, конечно, выглядит все. Но кто ее обманул? Ведь она знала, что у Кости этого нет денег. Ее обманула морковка и его теплые слова. Они растопили сердце. И вот чувства возникшие, нужно там, кто нас воспитал так? Книжки, знаете, книжки нас так воспитали, и это неплохо, пусть так будет. Который говорит, главное прислушиваться к своему сердцу. Сердце больше всех обманывает. Уже знаете, как МММ обманула всех, причем там нужно было слушать свое сердце. Нужно прислушаться к интуиции, к своему сердцу. Нет, надо прислушаться к здравому рассудку и к маме. Итак, чтобы выиграть суд, что необходимо делать? Необходимо сделать, я буду говорить ВВ, что обозначает вдох-выдох. Необходимо делать так, представлять ту цифру, которую я вам буду сейчас говорить. Вот смотрите, чтобы выиграть суд, это звучит так. ВВ, вдох-выдох, то есть выполнение практики, чтобы выиграть суд, делаю вдох-выдох, представляю перед собой цифру 5, после этого делаю вдох-выдох, и после этого вдох, задержку дыхания и выдох, делаю вдох-выдох, и на выдохе представляю 9. Теперь делаю вдох, задержка и представляю 3, и представляю перед собой цифру 3, делаю выдох. И на выдохе представляю цифру 1. Давайте я вам теперь это дам медленно, чтобы вы смогли записать. Итак, вдох-выдох 5. Вдох-выдох, вдох-задержка, выдох, представляю 9. Вдох-задержка 3. На выдохе 1. Если это делать на протяжении дня 3 раза представляю, то вы обязательно выиграете в суде. Дальше, чтобы стать богатым и могущественным. Вдох-выдох 6. Вдох-выдох 11. После этого представляю 10. Дальше вдох-выдох, представляю 1. Вдох-выдох, представляю сначала 7, после чего не представляю 7, а представляю 6. Дальше вдох-выдох, представляю 3, после чего представляю 13 цифру, после этого 14 цифру, и после этого делаю вдох и на выдохе произношу ах. Если так делать на протяжении дня даже несколько раз, то вы станете на протяжении своей жизни очень быстро богатым, влиятельным и могущественным человеком. Дальше. Чтобы в кошельке у вас водились деньги, нужно представлять цифры, о которых я сейчас скажу, прямо в вашем кошельке. Итак,
Первое нужно сделать вдох-выдох, после этого представить, будто вы представляете цифры, появляющиеся в вашем кошельке. Цифра 1, после этого вновь цифра 1, после этого вновь цифра 1, после этого вдох-выдох, цифры 7, после этого 9 и еще раз 9. После этого вдох-выдох, цифра 7, после этого цифра 7 и после этого цифра 9. Дальше, чтобы деньги водились в сейфе, необходимо сделать вдох и выдох, и после этого представлять в вашем сейфе большие огненные цифры. 18, после этого 11, после этого 10, после этого сделать вдох-выдох, представлять цифры 8, после этого 9, после этого 10, после этого сделать вдох-выдох, представлять цифры 8, и после этого 8, и после этого 9. Дальше. Чтобы в вас влюбились, на груди необходимо представить шестиконечную звезду огненную, не в середине, а сверху шестиконечную звезду, и представлять в этой шестиконечной звезды в середине появляющиеся цифры. Вдох-выдох 4, после чего 9, после чего 8. После этого вдох-выдох 5, после этого 2. После этого вдох-выдох 6, после этого 3, после этого 4. Дальше. Чтобы всегда быть богатым, перед собой необходимо представлять цифры. Вдох-выдох, цифра 8, вдох-выдох, цифра 6, после этого цифра 7, вдох-выдох, цифра 9, после этого 10, после этого 1, вдох-выдох, после этого цифра 3, после этого цифра 4, вдох-выдох, цифра 2. Дальше. Чтобы убрать невезение в судьбе, перед собой представлять цифры. Вдох-выдох, двойка, после чего девятка, после чего четверка. Вдох-выдох, после этого выдох, задержка дыхания, на задержке представлять семерку, двойку. После этого вдох-выдох и без задержки представлять 9, 5, 6. После этого выдох и на выдохе представить девятку. Чтобы бизнес процветал, нужно произнести вдох-выдох, после этого цифру 4, после этого 3, после этого 8 в середине вашего помещения. После этого вдох-выдох 9, после этого 5, после этого 1, вдох-выдох 2, после этого 7, после этого 6. Вот такие эзотерические программы, их можно ставить, если вы знаете, как... Это знаете, как с Богом разговаривают. Все в моей жизни хорошо, слышишь ты, ну давай, я тебе свечку запалила, и теперь давай, подрихтуй мне тут судьбу. Вы что думаете, Бог это то существо, которое создает вселенные и миры, и это существо готово работать за спасибо и свечку? Ой, не смешите меня вообще, не смешите. В церкви свечку запалили, теперь он должен там вообще опрокинуть весь мир для того, чтобы с вами что-то произошло. Это смешит просто. Сегодня пришел мужчина, больной, бизнес не получается, нога работает плохо и так далее. И вот он, я с Богом общаюсь напрямую, там мне Бог советы дает и так далее. Вот я сказал, чтобы покаялись и так далее. И я сразу же сидел на него и хотелось ему сказать, очень по-честному, хотелось сказать, ну что ж, Бог тебе, раз он с тобой вот на такой мази вообще, на одной короткой руке, не может сделать так, чтобы твой продукт, который ты умудрился создать, не продавался с завтрашнего дня на десятки тысяч долларов в месяц. Ну если ты так напрямую общаешься с Богом, ну так надо у него тогда, раз вы в кентах, он предсказывает заболевания и все остальное, ну пусть делает тогда, ультиматум ему, что такое? Сколько тебе свечей поставить, там, а я в свою очередь там, буду продавать там, и все. Знаете, ж удобно. У меня были такие знакомые, которые взяли детей, закрылись в помещении и поставили Богу ультиматум. То есть они поставили, их выгнали из квартиры, он молился днями и ночами, она молилась днями и ночами. Потом они поставили ультиматум с 3 маленькими детьми, что они будут поститься до того момента, пока у них не появятся деньги. Поставили чемодан, сначала дети, там один ребенок так и не спасли, а там кто-то начал бить тревогу, потому что видели, как они там заходили в этот съемный дом. Мужчина сбежал, да, фанатики, да. Вот такие фанатики, представляете, они Богу ультиматумы ставили. Я ему сегодня говорил, не нужно так на короткую ногу с Богом, не нужно. Почему? Уже если на короткую ногу, то один раз лучше попросить, а не спрашивать у него. Если можно пойти продиагностировать, тогда лучше к диагносту сходить, чем Бог будет предсказывать. Опять-таки, ты достоверно не знаешь, ты с Богом общаешься или не с Богом. А может быть это субкубы, может быть это какая-то энергия не та, понимаете? Здесь очень сложный такой момент.
Добрый вечер, Андрей Андреевич, ваше мнение. Сейчас очень популярны сеансы регрессии, походы в прошлой жизни с помощью эриксоновского гипноза. А вы мне, как вы считаете, это опасно и стоит ли такое делать? Вы мне скажите, вот сейчас, если вы начнете вспоминать свои прошлые, вот прошлую жизнь, вот ту, которую вы сейчас прожили, скажите, вот кому сейчас там 30 лет, 40, 50, 60, что мы обычно начинаем вспоминать, когда мы начинаем думать о прошлом? Мы вспоминаем только счастливые минуты или мы вспоминаем только несчастливые минуты? Я хочу вас опередить и сказать, когда вы начнете сейчас вспоминать, то обычно вы будете вспоминать более несчастные минуты, потому что как-то так устроено наше сознание, что оно вот какие-то элементы там, ненависти, элементы неразделенной любви, элементы страдания, вот они все это из нашего прошлого выдают. Скажите, вы довольны своей жизнью, чтобы ее постоянно вспоминать? У вас была такая прямо счастливая жизнь, что в этой жизни не было, там, совесть вас не мучила, и вы не совершали ошибки. А теперь скажите, для чего вам вспоминать в этой жизни что-либо? То есть вы хотите эту жизнь вспоминать, и после этого еще одну жизнь вспомнить. Но ведь, вспоминая прошлое, можно столкнуться с элементами совести, которая может начать мучить. Зачем вам эта жизнь, ее прошлое, и еще и следующая жизнь с ее прошлым? Для чего? Чтобы потом чувствовать себя совсем плохо. Если вы с одной жизни вспоминаете только плохое, то вы хотите этого плохого натянуть еще из прошлой жизни, еще из прошлых жизней. Что с людьми происходит? Андрей Андреевич, железные кольца можно носить и на 2 мизинцах, и на указательных пальцах? Можно. Что это за кольца? Смотрите, я вас сегодня научу. Если человек одержим интимными отношениями, это мешает ему жить, то есть это одержимость блудом, то он должен выполнять такую медитацию. Зажимать большой палец левой и правой руки своими остальными пальцами. И вот в такой медитации медитировать там, читать какую-нибудь мантру. Наму ратна трая, махи духики сваха. Кстати, мантра, которую я сказал, убирает у человека заболевание позвоночника. Если прочитать на ночь от 30 до 50 раз наму ратна трая, махи духики сваха, то после этого лечь спать, то утром позвоночник перестает болеть. Поэтому это заболевание, оно лечится мантрой, вот рекомендую. Итак, если блуд мешает, необходимо удерживать подолгу палец большой, замкнутый всеми остальными пальцами. А если денег не хватает, необходимо брать мизинец и после этого зажимать этот мизинец левой и правой руки всеми остальными пальцами. И вот в таком положении рук смотреть телевизор. Это от блуда, а мизинец зажимается, чтобы были всегда деньги. Почему? Считается, что именно мизинец участвует в том, чтобы денег не было. Именно поэтому, когда ребенок рождается с кривым вовнутрь пальцем, мизинцем, это говорит о том, что это является хорошим знаком и говорит о том, что этот человек всегда будет иметь деньги, всегда будет жить хорошо и всегда у него будет свое собственное имущество. Тем самым говорит о том, что у человека есть ситха, всегда быть. Конечно, эзотерика – это некая такая философия, это философия неких понятий. И, наверное, знаете, это эзотерика, потому что не было другого слова назвать те, наверное, идеи, которые у меня возникали. Потому что если бы я назывался, допустим, Дуйко философия, то тогда бы люди, наверное, не хотели это слушать. А Дуйко психология, ну, наверное, не хотели бы слушать там новую психологию, там, или нейролингвистическое программирование, хотели бы, наверное, что-то такое обособленное. Но я хочу вам сказать, что все равно это, как бы я ни крутил, это просто идеи, которые связаны с идеями философствования, просто философские доктрины. Они, конечно же, во многом не имеют подтверждения, где-то имеют подтверждение, кто-то скажет, это давно уже существующее, кто-то скажет, для него это важно. Но я хочу сказать, что для меня это важно. Дело в том, что это все
те этапы, которые пришлось мне в моей жизни преодолеть для того, чтобы быть, ну, может быть, немножечко счастливее, может быть, немножечко уютнее себя чувствовать в жизни и так далее. Ну, с чего бы хотелось начать вообще? Как вообще человек может изменить свою жизнь? Есть ли что-то одно, что не нужно было бы прямо вот ковырять в себе без конца? Знаете, столько разных направлений. Найди первопричину, как сказал Будда, найди еще что-то, как сказал, там, используй заповеди, как сказал Иисус Христос, или там соблюдай религиозные доктрины, этих доктрин очень много. Но есть ли что-то одно? Да, вы представляете, я считаю, что что-то одно все-таки существует. Начну я со слов Белинского, Вениамина Белинского, который в свое время сказал такую фразу. Он сказал: жить значит чувствовать. Об этом сказал еще и Горький, то есть он повторил фразу Вениамина Белинского. Максим Горький сказал в «Старухе из Ергели», или повторил эти слова: жить это значит чувствовать. А Шолохов в своей книге «Тихий дон» тоже это повторил. А тут вот такой вот вопрос сразу же возникает. Друзья мои, а что же это такое чувствовать? Скажите мне, чувствовать это все-таки глаголы или существительные, или это рефлексы? Что такое чувствовать вообще? Как мы или чем мы чувствуем? Ну, давайте я не буду рассуждать, хотя можно было бы на этом сейчас остановиться и начать рассуждать, что чувствовать это значит, и начать умничать. И сказал этот вот так, а чувство сказал так, а Пирогов сказал это безусловные рефлексы отраженные, а вообще Эммануил Кант сказал о том, что чувство это там тоже что-то сказал и так далее. Ну, давайте не будем рассуждать, что это. Каждый, наверное, найдет свой индивидуальный вот такой макет или маркер своих собственных чувств и, скорее всего, придет вот к такому мнению. Скажите мне, можно ли сказать, что мы чувствуем на протяжении дня? Конечно, жизнь есть чувство. Тогда можно ли сказать, какие у нас чувства? Можно, это чувство любви, чувство нелюбви, чувство ненависти, эмоции, рефлексы, вызывающиеся каким-то опытом, который у нас есть. А можно ли разделить два типа чувств, которые в нас или в нашем теле появляются? Конечно, это на чувство, которое называется нравящееся чувство, и чувство, которое можно назвать ненравящимся. Таким образом, можно сказать, что чувства, которые возникают у человека, они могут человеку нравиться и могут не нравиться. Вот это да, это уже открытие. Так как если наша жизнь — это школа, в которой человек должен обучаться и чему-то научить свою душу, то обучение и без выводов просто невозможно. Так вот люди и живут. Они живут, и в их жизни происходит накопление того, что им нравится, или того, что им не нравится. А теперь как бы мой эзотерический вывод, вот, который у меня давно уже появился. И я вам хочу сказать, это авторская методика, Дойко можно ее назвать. Так вот, чем больше у вас чувств, которые вам нравятся, тем больше вам будет нравиться ваша жизнь. Дело в том, что это такая вот особенность, которую сегодня можно рассмотреть. Все религии говорят о Боге и говорят, что необходимо к Нему стремиться. И говорят, что, допустим, все религии говорят, что если ты будешь стремиться к Богу, и после того, когда попадешь в рай, то когда ты попадешь в рай, и тут хочется сказать, когда я попаду в рай, я буду чувствовать? И мне говорят, ну, конечно, что же значит человек без чувств? Хорошо. В тот момент, когда я попаду в рай, какие у меня будут чувства? И мне говорят, они сделают так в раю, что твои чувства тебе понравятся. То есть можно условно сказать, что я, когда попаду в рай, то мне будут нравиться те чувства, которые возникают у меня, правильно? Тогда можно сказать, что
Живущий человек, живущий через принцип того, что ему нравится или возникают чувства, которые ему нравятся, двигаются на пути духовного развития. Ведь это же правильно? Ну, скорее всего, да. Потому что жизнь — это большая драгоценность. В длительных поисках работы. Созваниваюсь, договариваемся, вроде хорошо. Радуюсь, вдруг СМС: извините, нашли другую работницу, вернулась прежняя. Или мы вас будем иметь в виду в следующий раз. Все общения только по телефону. 4-5 отказа договоренных подходящих работ. Сегодня дома сидел со своей женой, говорю, она вот, дети начнут у нас расти, и Слава уже достаточно взрослый, и вот хорошо было бы их обучать там чему-то, пусть они обучаются уже, давай выберем для них, может, какие-то направления, ты же можешь просмотреть, скажи, кому там чем заниматься и так далее. И когда я с ней разговаривал, я говорю, а как ты видишь вообще их жизнь? Давай мы их не будем заставлять работать на нас. Почему? Потому что я бы не хотел, чтобы мои дети вообще когда-либо на кого-либо работали. Я за то, чтобы они работали на себя. То есть одна из задач, которые я буду ставить для себя, это возможность или дать возможности своему ребенку всегда работать только на себя и ни на кого другого. Почему? Я считаю это хорошей задачей. Очень хорошей, к чему говорю. Сегодня очень хороший был там комментарий, женщина написала: Андрей, спасибо, начала делать бастурму, начала продавать, получается там тушенку и так далее. Я хочу сказать, что да, действительно, стремитесь не работать на кого-то, а стремитесь что-то делать сами. Сейчас, благодаря большому количеству вот этих бесплатных курсов, благодаря большому количеству обучающих курсов, там, как связать шапочку, там, как из ниток сделать то-то, то-то, как закатать огурцы, как там сделать какие-то джемы, соки и так далее. Это все можно делать, и этим всем можно заниматься для того, чтобы в дальнейшем продавать. Но не нужно быть теми людьми, которые стремятся на кого-то работать. Не нужно. А если вас не принимают, то это говорит о том, что, ну вот смотрите, допустим, человек хочет себе няньку. И к нему приходит женщина, которая может выглядеть неопрятно, плохо пахнуть, она может быть заторможенная, она может бояться, с вытраченным, она некоммуникабельная, она может показаться хамовитой, неухоженной и так далее. Ну и отказывают. Вы же помните, что встречает по одежке, а провожает по уму. Именно поэтому делайте так, чтобы там нарядно прийти, посмеяться, с этими детками поиграть. Ну вот так как-то. Ну, вы же тоже должны для себя понимать, что приходя куда-то на работу, вы фактически являетесь товаром. То есть вас извините, конечно же, вы не товар, вы человек. Тем не менее, человек вас нанимает прежде всего не как человека, а как специалиста, как товар специальный какой-то, который вот вы должны продать, а он за это должен заплатить деньги. Если вот какие-нибудь такие проблемы, которые мешают человеку жить с позиции нравится, конечно. Очень часто человеку мешает жить так, чтобы ему нравилось его собственный эгоизм. А это еще что такое? Эгоизм — это слово «я». Когда человек говорит там «я». Зачем вообще человеку говорить слово «я»? Для чего человеку произносить слово «я»? Что он хочет этим сказать? Давайте я вам скажу. Когда человек говорит «я», видимо, слово «я» все-таки является магнитом или сетью, которая позволит захватить чужую любовь, которой не хватает этому человеку. То есть человек говорит «я умный». То есть по-другому нужно говорить так. Этот человек думает, что его нужно любить за то, что он умный. Или человек говорит «я там смог». То есть человек произносит «меня нужно любить вам, уважаемые господа, за то, что я смог». Или «я взрослая уже». То есть меня можно любить исключительно только за то, что я уже взрослая. Но человек же
совершает ошибку. Почему? Потому что когда человек говорит «я», он говорит не об, он говорит об обособленной любви, а обособленная любовь, она больше похожа на продажную любовь. То есть можно любить только за это. А я не верю, что мне можно любить просто так. А ведь любовь — это чувство божественное. То есть можно ли сказать, что безусловная любовь важнее? Конечно. Так вот, я хочу дать вам сегодня совет. Он звучит так. Каждому человеку можно научиться говорить себе: меня тоже можно любить. За что? Просто так. Просто за то, что я живу. Ни за что меня можно любить. Вера в это может изменить человека на 100%. Вы утром проснулись и говорите: меня можно любить просто так. Ни за что. За то, что я живу, за то, что я просто живу. Я вот добрый человек, меня за это можно любить. А доброту необходимо позиционировать? Нет, о ней может никто не знать. Человек может быть просто добрым. То есть за что человека можно любить? Да просто за то, что добрый. А добрый — это тот, кто не критикует, не кидается, не гавкает, не критикует, там, не ненавидит и так далее. Марина Данилюка или Данилука. Вопрос про животных и выполнение практик. Вы уже рассказывали много раз. Большая просьба, расскажите еще раз, хорошо. Если собака будет в другой комнате за закрытыми дверями, то можно ли слушать шумы и читать коды? Можно они с закрытыми, пусть будет рядом. Не будет ли как-то негативно на щенка воздействовать? Нет, не будет. Как поступать с животными во время заседания РТЕ? Пусть сидят. Также не обязательно будем на обряде 13 ноября. Как правильно поступить с собакой? Достаточно ли будет, если он будет за закрытой дверью? К сожалению, на вот этом обряде не нужно, чтобы собаки находились рядом, но и не нужно их вообще выгонять куда-то в чулан садить. Если он может полежать, а судя по нему, он может полежать в любом другом месте, поэтому ему поставите тарелочку где-то, и ваша такая прекрасная, красивая, просто потрясающей красоты собачка отдохнет в другом месте. Я люблю животных, мне нравятся животные. Я люблю людей, мне нравятся люди. Но жить с животными я не могу. Почему? К сожалению, мне мешает аллергия. И это единственное, на что вот у меня есть аллергия, это пух котов и пух собак. Не знаю, ничего сделать с этим не могу, хотя больше ни на что аллергии нет. Может, это в детстве себе что-то придумал. Людмила Шестакова. Как эзотерически, если бы у меня была возможность иметь животное, я бы хотел иметь корову. Она красивая, она красная, они добрые, они все время жуют. Я бы рядом с ней медитировал, смотрел бы на нее. Она такая красивая. Они такие добрые, знаете, я смотрю на коров, вот, и мне всегда так нравится. Вот для меня, ну, если кому-то интересно, мое мнение личное, самое, наверное, прекрасное животное, которое я на земле когда-либо видел по качествам своим, это корова. Она не страдает, она не мстит, она живет своей жизнью. Такое ощущение, как будто она находится все время в состоянии духовного адвайта и просветления. Ее можно доить, она запросто там рожает ребенка, от детей не отказывается, всегда верная, знаете. Ну и коровки они такие, они добрые, они не дерутся. Могла бы легнуть сильно, но обычно этого не происходит. Они такие теплые. Белинский сказал: жить — это означает чувствовать. Горький в «Старухе Изергилищу» сказал, Шолохов в «Тихом доне». А что это обозначает чувствовать? Это существительные, глаголы или рефлексы. Ну давайте не будем рассуждать, что это. Каждый найдет свой индивидуальный ответ. Но он, скорее всего, будет связан с нашим выводом того, нравится нам это чувство или не нравится. А это уже открытие, так как если наша жизнь — это школа, которая должна нас чему-либо научить, нашу душу, то обучение без вывода просто невозможно. Так вот, и живем нам, чтобы нравится или не нравится. А теперь мой эзотерический вывод. Чем больше человеку чего-либо не нравится, тем лучше
чего-либо нравится, вернее, тем лучше его жизнь. Все религии, говоря о Боге, говорят, что необходимо к нему стремиться. И когда спрашиваешь, а что будет с ними, когда они в рай попадут или к Богу попадут, отвечают: мы думаем, что там, когда ты туда попадешь, будет что-то, что тебе очень понравится. Ага, тогда человек, живущий через принцип «мне нравится», двигается на пути духовного роста. Скорее всего, да. Жизнь ведь это большая драгоценность. А если не нравится, человек идет не к Богу? Нет, конечно. Он помогает себе алкоголем, который может помочь ему сделать так, чтобы жизнь нравилась. Кстати, как человеку бросить пить? Проговаривать себе: мне нравится это, мне нравится это. А воспитание алкоголика приводит лишь к тому, что ему еще больше начинает не нравиться что-то в жизни. Если что-нибудь, что может помочь человеку, это желание, чтобы ему что-то нравилось в жизни. Да, конечно, это внутренний эгоизм, это желание говорить слово «я». Зачем человеку говорить «я»? Но, видимо, слово «я» является своего рода ловушкой, способной захватить чужую любовь. Все же хотят, чтобы их любили. Поэтому человек себя придумывает, что он произносит «я такой», а фактически говоря, меня можно любить исключительно за это. Тем самым совершает ошибку, продавая свою любовь. А ведь любовь, она может быть божественной, то есть безусловной. Каждому человеку можно научиться говорить себе: меня можно любить, и просто так, ни за что. Когда мужчина, допустим, говорит: вот ты меня не любишь, что ему нужно сказать в этот момент? Я тебя тоже люблю. Скажите своему ребенку, у которого депрессия: я тебя тоже люблю. Скажите себе в зеркало: я тебя тоже люблю. От чего депрессия возникает? Почему панические атаки, депрессивные эпизоды? Потому что вы смотрите то, что вам не нравится. Живете, потому что вам не нравится. И у вас нет все, вам не нравится. Вам не нравится. Вам не нравится это, не нравится это, не нравится это, не нравится это. Но вы же это купили за свои деньги, своими силами заработали. Вы выросли, вам помогли родители. Хватит обвинять, хватит страдать, хватит смотреть гадости, глупости, хватит смотреть гадости в этих тиктоках, инстаграмах, хватит завидовать, нервничать, что у вас нету, хватит по поводу политиков, хватит слушать эти безумные новости, сколько можно жевать эти прививки, сколько это может продолжаться. Живите по принципу нравится, и тогда нас, огромная масса, изменит этот мир тотально. Люди начнут в метро ездить друг другу, уступая место. Люди не будут сеять бесконечно вот это безнравственное зло. Теперь фэншуй. Фэншуй. Вастушастра. Итак, конечно же, я хочу сказать, да, у многих людей получается делать бизнес, открыли завод, он не работает. Все ломается, ничего не получается и так далее. Оказывается, все было сделано не по фэншую. Почему? Знание вот этих вот нюансов, о которых я сегодня скажу. А вот эти знания, их можно было бы продать, кстати. Сделать семинар. Здесь на полсеминара бы хватило, знаете. Можно было бы это все продать. Но видите, я же не без конца зарабатываю на людях деньги. Видите, вот сделал вот такой семинарчик, сейчас я его вам прочитаю. И вы можете это использовать. Я выбрал самые важные темы на те вопросы, которые вы ответили. Вернее, которые вы мне задали. И постараюсь на эти вопросы все ответить. Ну что, начнем. Итак, чтобы в доме был порядок и хорошие энергии, на главной двери, снаружи или в середине, нужно нанести 3 изображения. Это символ Ом, это символ Тришула и символ свастики. Так говорит Вастушастра. Следующее. Если человек считает, что когда к нему приходят гости, у всех портится настроение. Когда, допустим, кто-то там что-то принес домой, и у всех портится настроение. Если человек считает, что проникновение происходит, деструктивная энергия в виде подкладов там, или еще чего-то, ему в дом, в его квартиру, в его бизнес, что ему необходимо сделать? Я вам расскажу. Необходимо взять из чистого серебра, попросить у ювелира, чтобы сделал ниточку. И эту ниточку или эту полосочку, даже небольшой кусочек, можно 5, 7, 10, 15, 30 сантиметров, прибить или приклеить к нижней части входной двери. К нижней части входной двери. После этого, кто бы ни заходил в вашу
квартиру в ваш бизнес, и кто бы ни проходил через ваш бизнес, не сможет вам сделать энергетически и физически ничего плохого. Легко это все? Да. Зара Мустафаева. Андрей Андреевич, всегда желаю всем добра. Переживаю, если кто-то с кем-то ругается. Люблю, когда вокруг меня радость, смех. Стоит ли мне всерьез обидеться? У этих людей что-то происходит плохое. Что это? А вы не услышали, что я в самом начале сказал? Вы обрели силу. Эта сила называется сила угнетения эгоизма. Если рассмотреть, допустим, любые абсолютно религиозные доктрины, то в этих религиозных доктринах говорится о том, что человек достигает эзотерического, магического могущества в том случае, если он может оседлать свой эгоизм. Где об этом говорится? Это говорится в Бхагавад-гите. И, конечно же, я с этим абсолютно согласен. А как человек может это все у себя контролировать и как он может проявлением своей доброты? Единственное, что может у человека полностью устранить его, допустим, как развить, что может сделать человека энергетически сильным, энергетически мощным? Внутреннее состояние доброты. Я хочу вам утвердительно на 100% сказать, те люди, которые говорят, что мы жахнем, мы еще что-то сделаем и там как-то сделаем плохо этому человеку, перед вами сидит человек, который проводит обряды и который проводит целительные сеансы одновременно с 10-30 тысячами человек. Вы видели сами, как я это делаю. После этого у меня не то, что не меняется настроение, чувствую себя хорошо. У меня есть дар. Чем больше плохого в мою сторону, тем я богаче. Именно поэтому я заинтересованный человек, чтобы появлялись люди, которые меня ненавидят, не любят, которые вредничают по отношению ко мне, которые готовы там сжечь, палить или еще что-то делать. Вот когда такие люди находятся, они всегда находятся, в эзотерике, конечно же, такое бывает, вот недавно ситуация такая была, то я им очень благодарен, потому что чем больше они будут фыркать и там, чем больше будут заниматься энергетически со мной, тем внешне я буду становиться красивее. А 50 лет, понимаете, охотиться еще и помолодеть, и быть красивым, и быть там счастливым и так далее. Ум же только начал появляться, а еще ж тело хочется, чтобы оно и красивое было, и там спортивное и так далее, а заниматься этим не хочется. Но один вот из возможностей — это магия. То есть если находятся такие люди, которые меня ненавидят и не любят, ура, наконец-то. Но вот было бы еще хорошо, если бы они еще и делали, а то они делать не хотят. Они только фыркают, глазами там мотыляют, а делать не хотят. Почему? Ну, я ничего не делаю для этого. Они фыркают ночью, я утром помолодел. Говорю, о, отлично. После этого заключил договор с какой-то компанией, заработал дополнительно денег. Почему? Кто был на марафоне 6, знает, как я это делаю и понимает четко, как я это произвожу. Самая основная проблема, которая есть в тот момент, когда люди не могут продать недвижимость, заключается еще и в том, что они эту недвижимость по неопытности или там по пьяной лавочке или там в каком-то порыве кому-то пообещали. Вот если человек пообещал кому-то, что вот я продам недвижимость и после этого отдам тебе вот эти деньги, вот в случае, если это было сказано, то тогда что-то нужно с этим делать. Это определенный обряд, его нужно убирать. Вот такие нити, они выявляются, и после этого необходимо их отрезать при помощи ваджарного кинжала или при помощи пурбы, если такое у вас есть. Я даже рассказать сейчас не могу. Либо есть еще один вариант. Нужно вспомнить, кому вы обещали или кому этот человек обещал отдать деньги или отдать имущество в тот момент, когда он продаст этот бизнес или помещение и так далее. И после этого позвонить этому человеку и сказать, что когда я продам, я тебе не отдам. Таким образом, обещание или обряд
как это, клятвы будет уничтожен, обещание и клятвы это одно и то же. И после этого этот обряд обещания или клятвы будет разрезан. Вообще, если человек говорит, я тебе обещаю, что там продам квартиру, машину, и тебе часть денег отдам, и начинает за то, что там то-то, то-то, и после этого забывает об этом и начинает продавать, то если в его голове есть просто я продам, деньги заберу и не отдам тому человеку, которому я обещал, то, скорее всего, квартира продаваться не будет, потому что на нем стоит заклятие. Это заклятие называется заклятием обещания. Такой вот ответ даю на такие вопросы. Скажите, в какой момент человек начинает получать энергию? Ну, смотрите, когда человек обретает силу, когда он бежит. И в тот момент, когда он обретает большую силу, то есть он бежит уже изо всех сил. То есть человек получает силу именно в тот момент, когда ему кажется, что уже он не может. То есть додавливая себя, перебарывая себя, он может добиться большего. Как в Олимпийских играх. Почему появились в Греции Олимпийские игры? Потому что очень свято ценился тот человек, который преодолел боль и добежал до цели первым. То есть это человек, который побеждает боль, человек, который побеждает себя. То есть как бы памятник вот такому победы над собой. Ну, это был памятник Олимпийских игр. Также происходит и когда человек начинает заниматься эзотерическими практиками. Обретение энергетической силы происходит в тот момент, когда вы чувствуете слабость. Именно в этот момент человек обретает силу. Если вы нашли такие сангая, после которой вы чувствуете слабость, непременно занимайтесь этими сангая часто до того момента, пока вы не обретете силу. Именно сила является важным для вас, видимо, и обретя такую силу, вы сможете в дальнейшем, ну, я не знаю, иметь определенную способность или иметь определенные качества, к которым, к сожалению, обычные люди подойти не смогут. Сколько человек вкладывает в свою красоту? Вы вкладываете в свою красоту свое время, я не говорю даже деньги. Наверное, не вкладываете. Что нужно делать? Вот давайте поспорим. Каждое утро вы садитесь или каждый вечер и 1 час расчесываете гребнем волосы, занимаясь исключительно только этим. После этого намазываете себя 20 или 30 минут каким-нибудь там кремом и так далее. И делаете 1,5 часа каждый день, уделяйте своей красоте. Если женщина 1,5 или 2 часа уделяет каждый день своей красоте, она красивая. Я в свое время никак не мог понять, почему красивые женщины красивые и почему некрасивые некрасивые. И я понял в какое-то время, это было недавно, что наблюдая за тем, как ведут себя очень красивые женщины, я заметил, что красивые женщины уделяют себе внимание гораздо больше, чем женщины некрасивые. Владимир К. пишет: Андрей Андреевич, почему человек думает, что солгать легче, нежели сказать правду? Когда человек лжет, то человек, не понимая сам, делает это из-за того, что у него энергетически снижаются тона. Одна из особенностей снижения тонов – это жизнь по течению. Когда человек живет по течению, в поиске наименее как можно меньше элементов сопротивления, то у него появляются трудности такие, которые он решает при помощи лжи. В целом, я считаю, что ложь, злость и, возможно, ненависть нет. Ложь и злость – это то, что более чем все остальное меняет и ломает судьбы человека или судьбы человечества.
Разденусь, у нас тепло в квартире. Правильно. Наталья ответила, он катеви катероса грасамани соха. Если прочитать такую мантру в квартире, тогда очень быстро у человека исчезает в семье скандал, и все начинают очень дружить и хорошо друг к другу относиться. Мантра Шанти не помогает, то есть если читать Ом Шанти Шанти, ничего не помогает, к сожалению, как ругались, так и будут ругаться. Света! Света! Если человек гипотетически начинает врать, он должен знать, в его жизни обязательно начнут появляться неприятности с законом. Я анализировал около нескольких тысяч человек на протяжении нескольких лет. Тех людей, у которых была проблема, связанная с законом, и у меня была возможность с такими людьми общаться. Я могу сказать, что практически у этих всех людей было расстройство личности, появляющиеся часто депрессии, а также эти люди были склонны к тому, чтобы лгать. Из этого появился вывод, я о нем сказал когда-то на первой ступени, я сказал о том, что когда человек врет, то вранье рано или поздно вызывает у него острое чувство депрессии.